У нас репетиция в Санкт-Петербурге. Открывается дверь, заходит, говорит, топор. Говорит, пойдем поговорим. Я такой, я начинаю просто глохнуть. Это было невероятно страшно. Потому что я смотрю каждый сезон «Холостяка». В чем речь? Серега Раева сразу бы вылетел из группы, и его место бы занял бы шаман. И было бы прекрасно. Сейчас бы, я думаю, бы выступали на хороших мероприятиях. Как научит нас Артемий Лебедев, если ты несешь хуйню, говоришь, что это мое мнение. Потому что тогда тебя нельзя засудить. Все, это мое мнение. Я никогда не подумал бы, что я могу услышать свою музыку в таком хуевом исполнении. Ребят, искренне прошу прощения, если кого-то я обидел. Ну это такой пиздец. Ну, Крит он такой, знаешь, типа. Друзья, всем привет! Вы снова на канале Ави. Я рад вас всех видеть. И не менее, чем вас, я рад видеть сегодня своего гостя, потому что, как всегда, все бывает неожиданно. То есть к чему-то готовишься, получается как-то вот так. И я только безумно этому рад. Сегодня у нас в гостях гениальный гитарист, отличный музыкант, основатель самой крутой российской прогрессивной метал-группы Дмитрий Демьяненко, группа Шакран. Привет. Дима, рад тебя видеть. Привет. Взаимно. Взаимно. Как добрался? В Москву? Да? Блин, я сейчас передвигаюсь исключительно поездами из-за того, что аэропорт в Краснодаре не работает, естественно, а путь до Адлера, потом в Москву, он такой слишком тяжеловат для меня, потому что испытываю некоторые проблемы в мобильности, конкретно с ногой, вот. Надеюсь, скоро это, кстати, закончится, не знаю, будем мы с тобой эту тему обсуждать сегодня или нет, есть ли у тебя такие вопросы подобные, но, собственно, как бы предпочитаю двигаться сейчас поездами, а в поезде работает кондиционер, работает он бесщадно для всех людей. Было очень невероятно холодно, и я, ребята, заболел. Сегодня сижу здесь с спреем. Рекламу делать ему, конечно же, мы не будем. Но вот, если буду хлюпать носом, не обессудьте. Извиняйте, да. Так получилось. Давай начнем с небольшой предыстории, потому что это всегда интересно и всегда все бывает неожиданно. Я хочу рассказать про то, как я познакомился с Шакран, с вашей группой. Было это, я сейчас просто ужаснулся, когда осознал, что это было 10 лет назад. Это был 2014 год. Мы тогда все были подписаны на кучу металлических пабликов, типа там Progressive Guys и вот этой истории. И я помню, что я увидел вашу, там то ли реклама была, то ли пост с тем, что вот группа Шакран, Supreme Truth. Еще не шестое чувство, а именно Supreme Truth. Я такой смотрю на обложку, думаю, вау, прикольный сеттинг, думаю, египетский, хорошо, окей, попробуем, послушаем. И честно, я сразу выпал, потому что вот сразу интерлюдия, она у меня, в плеере потом еще много лет гонялась на рандоме, потому что, естественно, там я в том числе, и мои друзья, и мы все тоже играли в металлических группах, мы все так или иначе умеем играть, у нас у всех семиструнки, но я просто охренел от того, что там услышал, потому что там было не просто там запилано семиструнок, там были конкретные крутые лики, восточные мотивы. Я подумал, откуда вообще, то есть... Я, естественно, группы с восточным мотивом не самая новая, то есть я до этого их знал, но именно так, как у вас это было сделано, потому что, сразу было слышно, что человек очень сильно понимает, что делает. А потом мой второй шок, что я понял, что это в России. Я такой, ого, ничего себе, думаю, вот это вот совсем прикольно. И с тех пор я начал плотно следить, и к вам присоединился Сергей Раев. Я так, насколько я помню, он еще тогда в Суматре пел. Уже он тогда в свободном плавании, конечно, Да. был, потом, да. Да, и я подумал, вот это круто, вот это сейчас что-то начинается. Что ты помнишь о тех веселых временах, 2014 год, 2013? Расскажи нам свою теорию. 2014 год – это уже непосредственно выход первого альбома Supreme Truth. Вот. До этого еще другая история была, когда я изначально просто выпустил не сингл, а EP Six Sense, состоящий из 5 песен. Некоторые там песни по-другому назывались. В итоге мы взяли их в альбом, все 5.
записали на них вокал. Они изначально предназначались как инструментал в Мгм. целом. И вообще было тяжело как-то на тот момент думать, что это может быть с вокалом. Раньше я очень любил делиться, так скажем, своей музыкой со всеми. Но это был такой период, когда все друг другу добавлялись друзья, а, делились каким-то опытом, музыкой своей, какая у них классная гитара, примочки и все такое. Но это было очень Босс классное, Металкор. да, это было Привет. очень классное время. Вот, и так получилось, что я написал Сергею, что, блин, слушай, ты так классно кричишь и все такое. Ну, орал он действительно Да, классно. слушай, ну, мне кажется, что до сих пор аналогов у нас в стране нет, чтобы человек умел совмещать именно экстрим-вокал и чистый. А, По пальцам пересчитать, реально, действительно пересчитать по пальцам, потому что вот, допустим, сейчас на новом альбоме, когда я столкнулся, а что делать после того, как у меня ушел вокалист? Андрей. Да, Андрей. Ну, мы к этому еще, наверное, вернемся, да. Просто нет, некого позвать. И была изначальная идея, чтобы просто, может, позвать разных вокалистов, чтобы они записали. Но в итоге снова как-то сконнектились с Сергеем, и он просто за 3 дня мне скинул 3 или 4 рыбы на 4 песни разные. И я такой: "Вау, а так можно продуктивно работать, оказывается, вау". Let's go, парень. Мгм. Вот, и, собственно, до сих пор мы вот с Сережей будем друг друга держаться и продолжать все это делать вместе. А касательно именно того времени, ну, списались, пообщались. Он взял также 2 песни: "Dark Desert" и "Supreme Truth", и записал на них также рыбы. И забавный факт, то, что текст так и остался рыбой, вроде как. Так мы это и выпустили. И вы все молодцы, вы все скушали. Но Слушай, да, как бы это извини. плохо не звучало, но, блин, звучало круто. И даже сам не понял, что я думал, ну, блин, класс, еще и текст придумал. Вообще супер. Может, он где-то его украл, я не знаю. Но суть в том, то, что вот, было здорово. Вопрос по тексту у меня тоже был, потому что Мгм. я даже сейчас, я включал вот Supreme Truth, я смотрю тексты, слушаю его, и я понимаю, что что-то не сходится. То есть А, это либо я дурак, либо я ну, не понимаю. Но в целом, слушай, причем ладно еще, допустим, мы, ну как бы россияне, м. а западные ребята тоже, ну я не видел никаких претензий по текстам. Абсолютно. Наоборот, западные слушатели только спрашивали: "А где текст найти? А где текст найти?" Но, видимо, настолько, типа, созвучно было, что они там для себя, наверное, услышали и хотели полностью погрузиться в эту атмосферу, абракадабры, так называемой. Вот. Да. Смотри, вопрос тогда такой. Естественно, понятно, что у тебя была какая-то большая предыстория гитарного искусства, ты очень много играл. Вопрос, была ли у тебя какая-нибудь группа до Шакрана, какой-нибудь Мгм. проект, и почему ты решил пойти именно в прогрессивный металл? Потому что музыки гитарной много, как особенно сейчас мы это знаем по Мгм. России, и ну, это не самый очевидный выбор, как будто бы. Слушай, да, у меня были какие-то попытки играть, с разными ребятами, но это ничем не заканчивалось. Мы не играли какое-то свое именно творчество, я ничего, ну, типа, не сочинял. Мы собирались, там какие-то джемы устраивали, просто играли вот в данный момент, ну, реально джем просто какой-то получался. На этом все и закончилось. А так, можно сказать, что "Шакран" — это прям первая группа, где я решил попробовать себя именно в композиторстве, так скажем. Для меня это был первый опыт и очень интересный, самый крутой, наверное. Я с теплотой вспоминаю эти времена, потому что когда ты вообще ничего не понимаешь, ты делаешь музыку реально на ощущениях. Ну, я до сих пор я так пытаюсь сделать, на эмоциях, на чувствах. Какая-то наслушанность, естественно, ну, присутствует. А в целом, да, "Шакран" первый вот такой коллектив, который прям успешно изначально получился и прям выстрелил. И выстрелил органически, не благодаря какой-то рекламе, потому что раньше, да и не было, собственно, никакой. Просто, делился, можно сказать, как сарафанное радио, скинул тому, скинул второму демо, сделал группу ВК, Facebook там и остальные ресурсы, и все понеслось как бы. Этого раньше было достаточно. Сейчас все сложнее, конечно. Думаешь, сейчас виральность просто так невозможно? Щас прям удивлять нужно, мне кажется. Возможно, кого-то я тогда удивил, на самом деле. Мне кажется, Ну все таки вот да. меня удивил. Да, вот, возможно, что какой-то вот симбиоз такой вот музыки для кого-то был чем-то новым. Это здорово, то, что именно так со временем совпало. В нужное время, короче, можно сказать, все это появилось, чему я благодарен и счастлив.
И спасибо всем слушателям, которые меня слушают, нас, точнее, и меня. Вот. А сейчас, ну, блин, сложно, мне кажется. Я даже не знаю, что бы я сейчас сделал. Может быть, я как-то по-другому думал иначе, но когда мне говорят, что ты можешь какой-то совет дать, ну, начинающим ребятам, которые пытаются сделать какой-то андеграунд, какую-то такую тяжелую музыку, бля, ребят, ну это пиздец сложно. Вообще, ну, не знаю. Как-нибудь разберетесь сами, я думаю, блядь, я вам тут вообще не советую. Да, времена, конечно, сейчас Мгм. интересные, особенно в прогрессивном металле. Но тем не менее, ты вот, выбрал такое направление. Откуда взялись у тебя восточные мотивы? Слушай, это изначально просто тянуло во всю эту историю. Разные песни были. Там, как я вообще, в принципе, с прогрессивной музыкой познакомился, это я случайно зашел в магазин. У нас в Краснодарском крае был магазин, так назывался, Трек. Вот, и там просто мультимедиа разные продавалось. Типа там был отдельный стенд с музыкой на DVD. Вот, я зашел туда такой, о, какая классная обложка, почему бы мне не купить DVD? А, Это был Dream Theater. М, Блин, у меня сложно с названиями вообще в целом, с произношением. А, Ну, давай мы еще там добавим описание, что это было. Добавим Что вот это здесь был за картинка, DVD, оп. да. Вот, и мне просто сорвало крышу, я приехал домой, поделился этим с отцом, мы, короче, посмотрели вместе это DVD несколько раз от начала до конца, это просто было, ну, вот любовь, можно сказать, с первого взгляда. И там была песня Home у этого коллектива, она начиналась с инструмента ситар, вот, и такое, какое классное звучание, как волшебно звучит вообще. Вот, и вот из этого все и началось, наверное, можно сказать, именно восточное. Какие-то еще отголоски, возможно, были у «Металлики», я не помню конкретно тоже песен, название вообще плохо помню. Wherever I May Roam из Black Album, а там ту-ту-ру-ру-ру, ту-ру-ру-ру-ту, Ну, ты ту-ру-ру-ру. классно интонируешь, Да. я понимаю. Ну, черный альбом, да, там было дело. Да, ну, возможно, типа, может, это было и так, но все время что-то такое, когда попадалось, такое наиболее сфокусированное внимание, короче, к этому проявлял. Потом уже в будущем, когда уже прям после Dream Theater уже начались всякие вот эти группы типа Периферии, я услышал, потом After the Burial услышал, а, тоже был взрыв определенный, а, который также повлиял на меня. Потом я узнал о группе Суматра. Как-то я не помню, какой момент конкретно, может, до, может, после. И у них был гитарист Карен Григорян. Вот. Карен, если ты это смотришь, то у тебя большой привет и огромное спасибо за вдохновение. Вот. Потом он сделал проект «Сезам», может, слышал такое. Да. И это тоже также восточный вот такой колорит. И это потрясающе звучало. И я думаю, что если бы у этого был классный продакшн, был классный звук, то, мне кажется, охваты были бы гораздо больше. И все-таки, вот, короче, повлиял на меня вот этот альбом прям. Захотелось сделать что-то похожее. Потом я услышал коллектив, не коллектив, это тоже One Metal Band, Shades of Black. Ну, все время, блядь, забываю название. Ну, блядь, ребята, извините, я все равно вас всех люблю, пиздец как. А, вот. И как бы на этом все. Мне хватило заряда и топлива для того, чтобы сделать что-то свое. Вот. Пытался также делать все на ощущениях. Что-то подворовывал, естественно, естественно. А так, Упс. по-другому никак. Это нормальная история, если вы это делаете. Но нужно это делать с умом, опять же, не прям под копирку, а как-то по-своему это интерпретировать и в целом давать свое видение, короче. Но особенно на начальном этапе. Да, да-да-да-да. Чтобы человек сразу начал делать какое-то невероятное искусство, при этом опираясь ни Мгм. на что, ну, я такого примера не знаю. Может быть, вы знаете, Да, расскажете нам? да-да-да-да-да. У меня есть куча знакомых, которые просто обалденно, очень круто играют на гитаре, все чувствуют, музыку прекрасно чувствуют, но у них большая проблема. Они не могут ничего сочинить. Вообще ничего. Вот просто у них не получается и все. Им тяжело найти вот этот в себе вот этот, не знаю, как правильно выразиться, я тупой. А, м, Короче, не получается у них ничего сочинить, а некоторые просто, даже если сочиняют, по 10, по 15 лет уже не могут никак ничего выпустить. Мне М. кажется, что ты должен проживать это сразу,
сделал песню, выпустил. Но это тоже не в моем случае, потому что Кто бы говорил, да? да, это не из-за меня, ребят. Я все сразу делаю, а ребята уже догоняют, к сожалению. Догоняют. Ну, я думаю, что сейчас новые песни мы просто будем выпускать синглами сразу, и это гораздо, мне кажется, лучше, чем вот эти все альбомы. Ну, в общем, посмотрим. Пока не буду загадывать, как-то так. Слушай, смотри, вот ты сказал про то, что не от тебя зависит. А как сейчас у тебя настроен сонграйтинг? Как происходит момент, что ты сидишь такой, играешь на гитаре, потом открываешь какой-нибудь Logic и такой, вот сейчас я вот это запишу, и отсюда появляется песня. Или как у тебя это происходит? Слушай, абсолютно вот по-разному всегда на самом деле. Обычно я просто включаю Logic. Я не пользуюсь Guitar Pro, я не пользуюсь другими какими-то Мгм. программами. Я сразу захожу в Logic и сразу там начинаю типа творить. А, Я не знаю, как описать это чувство правильно. Это какая-то темная вселенная для меня открывается, и порой иногда я настолько в нее Дуат погружаюсь, открывается, да? да, можно и так сказать, да, этот врата в дуат открываются, и я просто там настолько туда погружаюсь, что иногда оттуда тяжело выйти. Присутствуют разные образы. Обычно это все реально это темный мир. В основном типа темные эмоции и вот все такое, короче. Ничего доброго. Когда у меня все прекрасно, у меня не получается ничего толкового сочинить, и поэтому вот только подпитывает меня почему-то какие-то негативные эмоции, темные, и как-то так это работает. В общем, Удивительно, но я абсолютно с тобой солидарен, потому что я даже, ну, вот с женой когда-то это обсуждал, что вот если там какие-то неполадки, там кто-то что-то ругается, я вот там поднимаюсь, иду что-то делать, и у меня сразу получается, ну, мгм. гораздо эффективнее. Я не знаю, как это взаимосвязано, но, может быть, действительно, по крайней мере, уж наша музыка такая, которая тяжелая, она из какого-то хаоса появляется. Ну, я не знаю, как это объяснить. Но я вот это вот такая интересная мысль, потому Да, да, что это я ее ни от факт. кого больше не слышал, кроме тебя, но сам так Мгм, чувствовал всегда. мгм, мгм. Да, и порой иногда настолько я засиживаюсь в этом мире темном, что с него реально тяжело выйти. И то есть у меня очень такая, знаешь, прям усидчивость развита, можно сказать. Пока Мгм. я не доделаю песню, я не встану со стула вообще. Я могу не спать очень долго. Это плохо, это все плохо. Я прекрасно это понимаю, что это влияет очень на здоровье, на все остальное. Но вот именно почему-то так это всегда протекает. Я проживаю полностью эту композицию. И потом уже я его слушаю, получается, с вокалом, после сведения. Все, можно сказать, песня сделана, я ее прожил, мне к ней возвращаться уже не хочется. Вот. И поэтому хочется, конечно, песни сразу выпускать, а не держать их у себя в ящике где-нибудь. Вот такая вот история. Смотри, а партии, например, бас-гитары у вас в группе каждый прописывает свои партии сам? Или вот просто очень часто бывает ситуация, что тот, кто пишет, он, как правило, пишет все. Там в Мгм. лучшем случае барабанщик сыграет это на живых барабанах, если такая есть возможность. Если нет, то и так сойдет, как бы. Мгм. Не, я пишу абсолютно все. И бас, и барабаны. Просто я делаю такой примитивный, можно сказать, скелет и Мгм. барабанов, и баса. Потому что я знаю, что после того, как композиция будет готова, это все отправится в дальнейшем Родиону, бас-гитаристу, Мгм. и Мише, барабанщику. И они уже этот скелет под себя как-то преобразуют и сделают его живей, со своим почерком и интереснее, возможно, с какой-то стороны, чем бы это сделал я. Потому что я не бас-гитарист, я не барабанщик. Вот. Да, классическая история, когда ты прописываешь какие-нибудь барабаны, вот тоже, не будучи гитаристом, я М. понимаю, что они, ну, скучные. То есть, если ты делаешь какие-то сбивки, ты не понимаешь, насколько эта сбивка, ну, реально, как, Мгм. как бы сделал барабанщик, а не просто как ты, дурачок, думаешь, что, ну, вот как-то вот так вот он играет. А, смотри, сейчас, получается, Сережа Раев, он прописывает вокал по мелодиям вокала. У тебя, ты их никак не контролируешь? Нет, мы вместе, мы М. порой вместе работаем. Иногда Серега сам пишет какие-то рыбы. Ну, я думаю, что не стоит объяснять, что такое рыбы Ну, может быть, для людей, которые не знают. ну, это вокальный набросок обычно. Это какая-то смесь английского языка, просто смесь слов каких-то созвучных, так скажем. После этого уже, когда формируется какая-то мелодия, а, отправляется либо все к какому-то поэту, который напишет текст под это все, чтобы это совпадало с этой мелодией, либо вокалист сам пишет текст. Вот на новом альбоме, допустим, «Дуат»,
мы с Серегой работали над некоторыми песнями вместе, то есть над какими-то рыбами. Я что-то одобрял, что-то мы откидывали, что-то ему нравилось, мы это брали от меня. Ну, короче, какой-то вот такой симбиоз тоже, опять же, получился. Ну вот. Слушай, я видел, что ты нехило прокачался в вокале. Да ладно, блин, нет, слушай, я всегда умел как бы, типа, что-то там интонировать, Мгм. как-то петь, какими-то суперспособностями я не обладаю, какими-то вокальными, но мне иногда нравится это делать. Иногда, иногда мне не нравится то, что я делаю. Ну, короче, это у меня уже борьба внутри себя начинается, потому что есть кое-какие блоки, зажимы именно во мне, то, что почему-то в детстве всегда я стеснялся этого, стеснялся вообще, что я занимался музыкой, а, то, что мне хотелось петь или еще что-то типа того, я всегда держал рот на замке. Это моя личная проблема. Ребята, и у кого такое есть, советую вам работать с самого раннего детства с психологами и так далее, потому что мой круг общения на тот момент, он состоял, я никого не хочу обидеть на самом деле, но он состоял немножко, ну, такой вообще другой пласт людей, Ну, из никак, дворовых ребят. да, да, он никак абсолютно не связан с музыкой, и играть на гитаре что-то, либо слушать родский металл, это был каким-то, блядь, зашкваром, что ли, знаешь. Но всегда я был вот верен именно своим чувствам, именно прислушивался к себе, то, что мне нравилось, я продолжал это делать, потому что если бы я это не продолжал делать, то хуй знает, что было бы, блядь, не знаю даже. Это была бы прекрасная работа в торговом каком-нибудь. Мгм. Может быть, наверное. Слушай, давай про первый успех, про Supreme Truth хочу, чтобы чуть-чуть стало понятнее. Мгм. Вот вы выпустили альбом, он в России даже довольно хорошо разошелся, Мгм. но он еще и, что удивительно, сильно на Западе как будто бы было ощущение. Ну, особенно следующий, но пока что вот про Supreme. Мгм. Он бахнул. А, и насколько я знаю, у вас даже были какие-то предложения. Ну, ты немножко про это рассказывал, но опять же для наших ребят, которые это посмотрят первый раз, для англоязычных, у вас были ли какие-то предложения на тот момент, и что вы с ними сделали? Нет, никаких предложений не было. Ну, может, какие-то были там какие-то супер андеграунд лейблы, а подписываться ради раньше так все и делали, на самом деле. О, лейбл, это же так здорово, так круто, давай, где расписаться нужно. На самом деле, это полный отстой, короче, и я в этом очень сильно разочаровался, но мы позже, я думаю, к этому вернемся, когда будем обсуждать следующий альбом Exodus. Конкретно каких-то интересных предложений по Supreme True не было вообще абсолютно. Опять же, органика, сарафанное радио. Я не знаю, как это сработало. Просто еще раньше был хайп на такую музыку какой-то определенный. Мгм. И там какой-то человек мог залить себе на YouTube стрим с нашим альбомом, и он там набирал. Ну, сейчас вот какой-то там канал, как же он называется? Ладно, я не помню, как называется канал, но там залит, собственно, альбом просто каким-то человеком. Там этот стрим набрал там больше миллиона прослушиваний, и инструментал, и версия с вокалом получается. А М, как сейчас, кстати, это работает на Ютубе? То есть человек с этого монетизацию получает? Или все равно вы с нее получаете монетизацию? Я не знаю, на самом деле. Не Ну, знаешь до ну конца? нет, ну что-то от Ютуба приходит постоянно, но как это прям вот четко работает, не могу сказать. Я вообще далек от этого всего. Мгм. Но деньги я люблю получать с музыки, да. Это Удивительно, почему приятно. так? Обычно же мы не любим их получать. Да-да-да. Не, просто понимаешь, для кого-то это просто хобби, допустим. Кто-то работает на работе, а для меня музыка это, блядь, целая жизнь. Типа, это и моя работа, и мое хобби, это, ну, типа, все для меня прям. Очень здорово, что у тебя получилось, что ты М. не компромиссничаешь с этим, потому что, ну, 90% музыкантов, которых я знаю, они хотят, чтобы это было не их хобби, но, ну, по объективным причинам это их хобби. То есть очень редко у кого получается прям реально полностью в круг себя обеспечивать исключительно своим творчеством. И здорово, что ты из таких людей, это очень круто. Спасибо. Момент, давай разберем такой, что Supreme Truth, я знаю, что у вас там был турчик веселый Да-да-да. по России, Progressive Guys Tour, да. А, ну, как ты сам его сейчас опишешь? А,
Да классный опыт на самом деле. Ну, да, что-то было не очень, что-то было прекрасно, но была такая, знаешь, дружная, веселая обстановка, потому что у нас было 3 группы. Это Шакран, The Jackals и The Hysteria. Вот. С ребятами очень хорошо общались раньше. Ну, с кем-то до сих пор хорошо общаемся. Вот. Да весело было, было классно, где-то тяжело, где-то холодно было очень. Там, допустим, мы ездили там куда-нибудь там в Ухту. Я не знаю, как мы туда, блядь, попали, блядь, Ух вообще. ты. Да какая-то странная трасса была, я не знаю, кто ее строил вообще в целом. Ребята, кто строил, я вам огромный привет, блядь. Ага. Ваня там, Шанин, Антон Рогов, Валера Юшкевич, респект. Как бы не, на самом деле ничего плохого, но повеселились и поиграли. Это был первый опыт выступления, можно сказать. Но первый опыт был другим немножко, сразу каким-то, можно сказать, сумасшедшим, потому Слишком что, большим. да, слишком большим, и даже никто изначально этого не понял. А мне так похуй на самом деле. Я никогда не понимал вот этой всей истории. Мне просто пишет изначально наш менеджер на этот момент, он всегда был нашим менеджером, вот всю жизнь меня, блядь, преследует этот человек, Иван Шанин, привет тебе большой еще раз, дружище, вот, и он как-то пишет мне в ВК, ну, типа, классная группа, все дела, вот мы занимаемся привозом разных артистов, он работал на тот момент в Booking Machine агентстве, Букин мужчин, да. да, и он пишет и говорит, тут у нас привоз, получается, группа North Lane, не хотите вместе выступить? Там, типа, оплачиваем, типа, дорогу, там все дела, короче, даже какой-то, может, гонорар или что-то такое. А, Да, я так подумал, а почему бы нет? Как бы у нас уже собралась, можно сказать, полноценная группа. Это Миша Исаев, Родион Шевченко, Сергей Раев и Саша Бурлаков. На тот момент еще у нас был второй гитарист. И почему бы, собственно, нет? Давайте попробуем. И мы поехали, договорились встретиться в гостях у Миши. Это где-то Тульская область, если я не ошибаюсь. Кимовск. Ну, это, блядь, шаман оттуда, короче, вот, нахуй, да. Внезапное Да, объяснение. все таланты, короче, оттуда, вот, и Миша и шаман. Вот. Мы приехали туда, жалко, что мы не встретили там Ярослава Дронова, то бишь шамана, потому что Серега Раева сразу бы вылетел из группы, и его место бы занял бы шаман. И было бы прекрасно. Сейчас бы, я думаю, бы выступали на хороших мероприятиях, а не на вот этих На всех... уважаемых Да, на мероприятиях. уважаемых мероприятиях, а не то, что вот мы сейчас этим занимаемся в 30 с хуем лет. Ну да ладно. Мы начали репетировать, блять, очень классная атмосфера, там группа The Jackals с нами вместе, мы горим, там молодые все дела, короче, там бухаем, сорян, так нельзя, наверное, вот, играем металл, а что еще в то время для нас важно было? Да нихуя, это вообще самое прекрасное время, я считаю. Вот, напечатали мерч какой-то там, блядь, паленый, я не знаю, какой-то странный вообще, там, какой-то странный принт просто нам кто-то нарисовал, Анубиса этого, какого-то там перекосоебило его, там распидорасило. А, Потом мы, получается, отправились в Москву, у нас первый концерт с North Lane, ну, два концерта Москва-Питер. Ну, что-то поиграли, ну, блядь, первый опыт, мы, естественно, зеленые, и как-то мы выходим чекаться, что-то играем, Райт там что-то кричит, как обычно. Ага, подходит гитарист или вокалист, я не помню, Нортлейн, и говорит, блядь, пиздец, круто, нахуй, ебать, вы, ребята, ебашите. Блядь. Но это да, уже понимал, что какая-то хуйня происходит. Может, он нас троллит, типа, блядь. Не, на самом деле, реально, типа, вкатило, говорит, круто, типа. Знаешь, извини, пожалуйста, Ага. я просто... Мы тоже, когда начинали на заре, играли на разогреве у парочки групп. И я помню такое вот четкое ощущение, что иностранные группы всегда нас хвалили. То есть, может быть, это просто знак уважения, Может какого-то быть, может приличия, быть. да, но условно там, когда мы играли с еще тогда Sarah Where is My Tea, там даже руку нам не пожимали. А когда мы играли с Dream on Dreamer австралийцами, они к нам подходили, типа, чуваки, там круто, все Ну, дела. блядь, Толян вообще, блядь, зазнался, блядь, Толян, давай уже спускайся, блядь, с небес. Да. Что это такое? Кошмар какой-то. Пора бы уже уважать всех начать. Ладно, ну, короче, не суть, да, и может быть это и так было, а может быть и реально, никто же об этом не узнает. Но
Вот мы отыграли эти концерты, сразу зарядились, ебать, пиздец, нужно дальше хреначить, нужно дальше, типа, делать какие-то туры, возможно. Пообщались об этом с Ваней, Ваня говорит, все, я взял это на заметку, сделаем, короче, возможно, вам какой-нибудь тур. Мы также все разъехались опять по домам, мы все из разных городов, кто не в курсе. Я приезжаю домой, и потом через какое-то время мне предлагают вот этот ПГ-тур, так Мгм. называемый. Ну, слушай, тоже так же было весело, как и вот, как и тогда. Разные там всякие истории, которые какие-то хочется вспоминать, какие-то не очень. Вот. Ну, трэш и угар, ёпта, ну, как бы, это Что вот тут такой, еще вам да. объяснять? Если человек так говорит, то все понятно, что было очень весело, но безумно. Да-да-да. И как бы, если кого-то заинтересует, сколько мы заработали, допустим, за этот тур, потому что, ну, у людей часто такие ложные восприятия в целом деятельности музыкантов, потому что они думают, ну, блядь, они же сейчас на концертах зарабатывают деньги. Да нихуя, блядь, мы не заработали, блядь, за весь тур. Там что-то минус по полторашке у всех, короче, было. Но мы считали, что это уже успех, это не в минус. Нас подбодрили, так скажем, ребята с группы The Hysteria, потому что у них уже был туровый опыт, получается. Они сказали, что это, в принципе, нормальная история. Ну, блин, как-то я вот не мог с этим никогда мириться, на самом деле, Мгм. что ты, блядь, грубо говоря, Тратишь силы. когда тебе вот там 22-23, то похуй на самом деле. Поездить с пацанами, там поугарать классно. А вот уже, когда тебя под сраку, уже тебе нужны как-то деньги, чтобы существовать и как-то дальше развиваться, тебе, блядь, нужны бабки, и тебе нужно как-то зарабатывать их. И уже в дальнейшем уже все по-другому на самом деле было. Вот это, наверное, был последний концерт, последний тур, первый и последний, где мы ничего не заработали. Вот. Ну, слушай, это отличный опыт, и я так понимаю, что он реально помог в будущем, что сейчас таких проблем не возникает, и в жопу эти проблемы. Мгм. Слушай, тогда смотри, мне получается чуть более понятным становится. Давай перейдем к истории второго альбома, потому что он, как мне кажется, ознаменовал самую такую интересную веху в вашем творчестве. И сразу вот мой вопрос насчет изменений в составе. Потому М. что, ну, ушел Сергей, ну, примерно понимаем почему, но тем не менее, как выбор пал на Андрея. И второй вопрос, который я вроде бы как искал, но не нашел ответа, как Валера пришел. Потому что, ну, у М. меня есть такое отношение, ну, Мгм. я Валеру уважаю 100%, он очень классный музыкант, но мне кажется, что когда ты играешь везде, ты нигде не играешь. Ну, вот какое-то у меня такое странное ощущение. Если ты везде и со всеми, то ты ни с кем на самом деле. И тоже его история с вами, она ограничена по времени. Мгм. Вот расскажи про это. А, Хороший на самом деле вопрос, потому что вот как будто люди бы об этом немножко все забыли, Мгм. об этом периоде. И сейчас неожиданно на самом деле отвечать на этот вопрос. В общем, как было дело? Ну, начнем, я думаю, с Валеры или Сережи, без разницы, короче. У нас постоянные проблемы с бас-гитаристом, постоянным, то есть с Родионом. Я считаю Родиона супер талантливым чуваком, прям он очень талантливый, он так классно чувствует музыку, он отлично владеет инструментом и знает, как должен звучать бас. То есть я никогда почти не вношу никаких правок в его работу. Это всегда просто замечательно. Родион, я тебя люблю пиздец как нахуй. И каждого участника Шакран очень сильно люблю и уважаю за конкретно их навыки и за профессионализм. Родион был на тот момент нестабилен, так скажем. И нам пришлось расстаться, там личные причины какие-то были. Вот. И стал вопрос, а как, где, что, нужна типа бас-гитара в группе. Так как мы уже ездили, получается, в тур с Валерой, предложили Валере прийти к нам поиграть на бас. Ну, то есть стать полноценным Мгм. участником и записать с нами уже почти готовый альбом, так скажем, исход. Валера согласился, и получается так, что с Валерой мы жили, снимали вместе одну квартиру в Краснодаре, и жили мы примерно целый год. Целый год классно проводили время, мы очень хорошо дружили, и параллельно мы записывали исход. Вот.
С Валерой у нас были разные события, так скажем, на протяжении проживания. Какой-то момент я какой-то прекрасный день я просто просыпаюсь, и Валера говорит: "Просыпайся". Точнее, Валера меня будет и говорит: "Просыпайся". И говорит: "Тебе письмо пришло на почту". Ну, на шакрановскую, то есть на рабочую. Я такой: "И чё там?" Ну, говорит, там, говорит, написал Эш Эвелсон из Шамерин Рекордс и прислал контракт. Ну, ты, не знаю, наверняка должен понимать, какие эмоции должен испытать человек, который вообще в этой всей тусовке. Слушайте, ну это как выиграть джекпот примерно по ощущениям. То есть ты пришел в казино, ты ткнул вот на, не казино, ну вы сами понимаете, куда ты пришел, ткнул на мартышку, и она тебе $1 000 000 отсыпала. Вот примерно вот это означает контракт с Америн. Ну, в нашем Да, в понимании нашем тогда. понимании на Это тот момент времени, да. важное помечание. Точно, абсолютно точно. И я такой: "Бля, я в это не верю, этого не может быть". Вот, ну, короче, улыбка до Галочка, ушей. ты не поверишь. Да-да-да, улыбка до ушей и у меня, и у Валеры, и у всех. Все, короче, ебать, вот сейчас заживем, вот сейчас пиздец, сейчас настолько взорвем, что... Ну, конечно, это придало определенной мотивации, хочу сказать. То, что это прям очень сильно повлияло на всех участников, и все зарядились этой новостью. Этот контракт мы отправили менеджеру и другому. И, ну, короче, мы всем вот этим, короче, букинг машин, можно сказать, мы отправили. Мы это изучали на протяжении, наверное, ну, 3 или 4 месяца. Ну, почти полгода, короче, мы его, типа, юзали, пытались его как-то менять. Условия были пиздец просто отвратительные. Контракт на 5 альбомов полноформатных. Ам, Я не помню промежуток времени, который мы должны были их предоставить, но суть в том, что там 5 альбомов, дается какой-то аванс определенный на видеоклипы, на сведения, на все такое. Короче, я не помню, какой конкретно там сумме шла речь, там что-то $100 000 или что-то такое. Ну, на тот момент это были нормальные, в принципе, бабки, но там было очень много подводных камней, так скажем. И мы пытались очень сильно повлиять на Шумерин, как-то, чтобы найти какой-то компромисс, но нихуя не получалось. Они ни в какую, прямо и напрямую общались, получается, с Эш Эвелсоном. Никак он не хотел менять контракт, и в итоге мы просто забили хуй. Забили хуй на этот контракт и решили выпускать этот альбом, ну, вообще-то сами, своими силами. На самом деле я не жалею. На тот момент я не жалею, потому что он прям хорошо выстрелил, и фидбэк был хороший, и приход денег был хороший. Ну, все как я люблю. По поводу Валеры продолжим. Получается, вот это нас новость раззадорила, все классно, все здорово. И нам предложил Илья Мамай поехать в Питер снять клип на песню "Creature from the Mud". Мы поехали в Питер, и мы находились в Питере примерно месяца полтора, может, месяц, и мы вместе все жили в хостеле. Хостел был такой, знаешь, прям классный, супер френдли, там постоянно собиралась какая-то метал-туса, это в Питере было, я уже говорил, наверное. Вот, и прям постоянно классная атмосфера была. И что-то тогда начались какие-то у нас какие-то конфликтики вместе с Валерой, потому что они проецировались на Андрея, а мы как-то с Андреем в этот момент были ближе друг к другу, и мы начали это как-то все обсуждать и мусолить, что, блядь, какое-то дерьмо происходит, что-то нам такое-то не нравится. И в этот период же Валеру позвали играть на бас-гитаре Гарри Топор и Тони Раут. А у меня пиздец от этого горело. Ну, просто невероятно от меня от этого горело. Я не мог представить. Короче, хочу сделать большое замечание, то, что на тот момент времени у меня были рамки музыкальные определенные. То есть для меня было true, не true, это все Ты дерьмо. был критичен. Да, это полное дерьмо, блядь, ребята. Никогда так не делайте. Слушайте абсолютно всю музыку, расширяйте свой кругозор и не ограничите себя ни в чем абсолютно. Факт. Да, и в тот как раз-таки момент его зовут рэперы играть на бас-гитаре. А я такой, блядь, я просто не могу принять это никак у себя в голове. Да, блядь, вы чё, мы же, блядь, металлисты нахуй, вы чё вы творите нахуй? Это ненормально, я не могу это принять вообще абсолютно никак, я им об этом говорю. Так,
Ну, тупо я начинаю прям рубить с плеча и Мгм. говорить, блядь, если вы, короче... И там еще Миша вместе с ним был, Исаев. Ну, блядь, для меня Миша, ну, честно сказать, это прям, блядь, вот звено группы, и я вот не могу представить другого барабанщика на его месте. Если, допустим, Родион для меня пиздец какой родной, и так получилось, что на фоне каких-то там собственных интересов там или каких-то вот конфликтов мы разошлись. С Валерой также были у меня хорошие отношения, я к нему очень хорошо относился, и до сих пор у меня к нему только теплые чувства остались. А, Но на тот момент я мог принять почему-то то, что пойти на компромисс с Мишей, то, что он будет играть у них на барабанах. А вот Валеру я почему-то вот не получилось у меня принять эту информацию. И я ему сказал, что, чувак, либо ты играешь с нами, либо ты вот идешь, играешь рэп. И там еще на протяжении всего вот этого обсуждения у нас был конфликт с Гарри Топором и Тони Раутом. Мгм. То есть получается такая история, то что, ну я молодой, блядь, зеленый дурачок, вот эта вся хуйня, любитель конфликтов и поднасрать, всякую там токсичность проявить. Я захожу на стену к Валере и вижу то, что он репостит какой-то клип Гарри Топора и Тони Раута «Заряжай». Может, слышал? «Заряжай! Ой, ой, ой». Короче, вот. И я такой, блядь, да какого хуя? Опять ты мне настроение, блядь, испортил этой хуйней. Захожу в комментарии, пишу, бля, вот это говно. Ну, типа без Стёба прям. Ну да, просто пиздец говно, нахуй. Я просто ничего такого не сделал, на самом деле, вроде, да? Ну, Да я бы это воспринял как Стёб Ну да, сейчас. никто бы на это Да. внимание, блядь, не обратил бы. Да я сейчас могу написать, он Рамштайн говно, Ну кстати, да. блядь. Кстати, мерч, да. Вот. И получается, что это видит Гарри Топор. Мне звонит буквально через пару дней Илья Мамай, это Букин Машин в тот момент, и говорит, слушай, Дим, а там вот какой-то у вас конфликт? Я, блядь, в смысле? Какой конфликт? Я уже про это, я уже прожил это и забыл, Ну, нахуй. конечно, это ерунда как будто, Ну да, секундная. да. Какой-то конфликт там с Гарри Топором, он мне сказал, что ему неприятно, то, что ты написал вот такое в комментариях. Я такой, блядь, мне очень жаль. Я не хотел, типа, оскорбить кого-то и задеть чьи-то чувства. Ну и все, мы вроде поговорили. Все, типа, вроде никакого конфликта нет. Я сказал, что, ну, типа, блядь, я не хотел действительно кого-то обидеть. У нас репетиция в Санкт-Петербурге. Какой-то репточки же. Ну, это не важно абсолютно. Открывается дверь, заходит, говорит, топор. Говорит, пойдем поговорим. Блядь, я пиздюк. Это я сейчас кув, короче, ебаный, блядь. Ну, серьезно, сижу здесь, блядь. А тогда я пиздюк, короче, дрищ. И мне взрослый дядя, который я там смотрю в Ютубе, который всех уничтожает на Versus батле, Ну да. говорит, пойдем поговорим. Представь мои чувства. Я такой, ебаный рот нахуй. Слушай, это сейчас звучит как комедия Да, какая-то. да. И знаешь, на тот момент мне так стало неприятно вся эта ситуация, то, что, блядь, никто из моих пацанов, который был со мной, ну, на репе, Ну да, я бы в первую очередь пошли с нами да, разговаривать. Ну, типа, и типа. никто не вписался, никто не подумал. А я заметил, что Валера хихикал. А это еще больше неприятно было, короче, в этот момент. Короче, бич мув, да? Да, и, короче, ну, а что он мне сказал, собственно, говорит Топор? Ну, блядь, поговорил со мной серьезно, так скажем. А я сидел, просто клевал носом, говорил, да, я понимаю, я все понимаю. Да, такого больше не будет. Ну, короче, я проиграл этот батл, можно сказать, блядь. Вот. В общем, такая ситуация с Гарри Топором, Тони Раутом и, Ну да, и, взрослым мужикам, которые друг друга уничтожают, и всех подряд, которые очень много всего плохого говорят, ну, причем не только в контексте батл рэпа, обижаются на то, что другой музыкант сказал им, что музыка говно. Ну, ребят, удачи как бы. да, короче, ну и все, тогда у нас и с Валерой еще больше конфликт Ну, начался, понятно, собственно. да. Тут И такая точка невозврата какая-то. да, но потом я ходил в Краснодаре на концерт Гарри Топора и Тони Раута. Ну, вроде все окей, типа, пожали руки, все нормально. Ну, сейчас ничего против не имею абсолютно. Никаких рамок. Никаких абсолютно рамок. Каждый делает, что он хочет.
Блять, вот у меня невероятная история с Яриком из Neverlove. Да ладно, Да. рассказывай. Короче, что-то... Ну, я же натыкаюсь, естественно, я же опытный юзер, блядь, Ютуба. Это сейчас пиздец какой-то происходит. Захожу и натыкаюсь. Сын Кипелова, все дела. Короче, какой-то там, блядь, кавер. Вижу, там липсинг хуёвый, там не совпадает, короче. Это классический Ярик, да. Да-да-да, блядь. Я такой, блядь, что за дерьмо, нахуй, вообще, что за хуй? А потом смотрю, просмотры бешеные просто, Да. куча комментариев, и я такой, блядь, я не помню, как это получилось, либо он подписался, либо я подписался на него в Инстаграме, и я просто такой пишу, блядь, ты такой мудак, либо там что-то, либо долбоеб, ну ты так все охуенно круто делаешь, блядь. Ну, это Прям, это самое точное описание да, вот Ярика. прям тебе огромный респект, что ты вот прям вот нашел вот это, как правильно двигаться и прям в точку нахуй хуяришь. Ярик и ребята из Neverlove вообще огромный респект. Вообще уже 2 или 3 раза был на концерте, упоролся там вообще, блядь, и отдохнул вообще с кайфом нахуй. Да, пацаны. Вот, к сожалению, вот сейчас, сегодня или вчера, вот концерт в Краснодаре, Ярик писал, спрашивал, где я, говорю, слушай, ну я в Москве, к сожалению, потому что я бы пришел, мы бы еще раз бы повторили этот невероятный experience. Вот. Про Валеру рассказал, про Серегу, да все просто. Серега просто в какой-то момент мне перестало нравиться, как он поет. Ну, типа, мне хотелось больше чистого вокала на исход. Вот. Какие-то рыбы странные были. И причем были, мне казалось, что рыбы странные, и, как выяснилось, они были странные в его исполнении на тот момент, потому что, когда пришел Андрей, мы взяли все рыбы Раева и использовали их для нового альбома. Вот так вот некрасиво поступает группа Шакран, если что, да. Ну, что-то мы свое, конечно, добавляли, но суть в том, то, что мы в основном использовали Серегина рыбу. И еще в тот момент мы вместе записывали хор на Creature from the Mud. Это потом уже мы отказались от хора версии с Андреем, записывали хор, потом пытались записать другие песни. И в какой-то момент Серега говорит, у меня там какие-то дела появились неотложные. А я в Москве, блядь, нахожусь все это время, и у меня в приоритете записать с ним быстрее вокалы, новый альбом и выпустить его. Что у нас оказывается, что у нас Сергей собрался в Белгород писать вокал какой-то другой группе. Но опять же, вот это непринятие вот этой всей истории Мгм. меня побудило на то, что, блядь, слушай, так мне это не нравится, мне не нравится сейчас, как звучит твой вокал, ты еще почему-то так халатно относишься к тому, что ты уезжаешь. Ну, в общем-то, мы поругались очень сильно, было очень много срачей в интернете, ну, тоже, опять же, молодые, горячие, вот это все. И мы с ним разошлись, получается. Но у Сереги своя версия, он постоянно всякую, блядь, вот ерунду рассказывает всем нахуй. Вот. А именно Андрея как нашли? Объявили конкурс ВКонтакте на вокалиста Шакран. М, Я О, никогда не подумал бы, что я могу услышать свою музыку в таком хуевом исполнении. Блядь, ребят, искренне прошу прощения, если кого-то я обидел. Но это такой пиздец, бля. Чего я только не слышал. Ну, кто-то там, знаешь, более-менее владел экстримом, но абсолютно не владел чистым вокалом. И это э, очень ужасно звучало. Ну, куча лаж там и все такое. А я вообще не приемлю такого. И у меня вопрос сразу возникает в голове, а как вообще ты на это осмелился, блядь, пиздец. Ну ладно, там куда-нибудь там какую-нибудь другую группу. Я даже не знаю, кого пример привести. ну, друзьям своим, да, окей. Ну, Neverlove какой. Я не знаю, что сказать. Это Как шутка. обычно. Блин. Да, еще ладно. А так, ну, блядь, у нас же там требования пиздец какие. Ну Ну, да. Сложная музыка. да, да, да. И очень много было смелых ребят. А, И так получилось, что чувак, с которым мы, я не помню, Антонов, как-то, я не помню, как его как уже сейчас зовут, вот память, блядь, дырявая. Мы с ним общались ВКонтакте, и он мне пересылает просто 2 аудиозаписи, где чувак записал рыбу или что-то такое, короче, на песню Creature from the Mud. Я слушаю, я в ахуе просто. Я просто в ахуе, короче. Я такой, блядь, это он нахуй. Это он нам нужен. Сразу все понятно стало. Все, закрываем нахуй конкурс. И почему-то он сам не скинул, понимаешь? То есть он не скинул нам это послушать. Он скинул просто какому-то своему кенту.
послушать, а этот Кент переслал мне. Да, и удачно, что ты это прочитал. Да, я это прочитал. Ну да, есть такая проблема, что не сразу читается Ну, сообщение, да? бывает. Мгм. Вот. Я такой, блин, это тот человек, который нам нужен. Я пишу ему, слушай, блядь, я в восторге полном, давай что-то с этим делать. А он вообще не собирался, он просто по угару записал. И мы с ним сконнектились, начали общаться, обсуждать дальнейшее будущее, дальнейшие планы. Его, в принципе, вот эти все условия устроили. И нам поставили концерт в Краснодаре. Получается, Architects. Бля, у чувака первый концерт, хуй знает за сколько времени. С Architects, это его, можно сказать, кумиры. Мгм. Он их фанат. И для него это пиздец как волнительно. И он приезжает в Краснодар и заболевает, очень сильно заражает абсолютно всех. Я себя чувствовал хуже, чем сегодня, раз в 10, наверное. А у него горло, ну ты знаешь, как вокалисты обычно это помирают. А еще концерт с Architects, блядь. А у нас там одна репетиция. У нас одна репетиция в гараже каком-то, блядь, на хуевом стафе. И что с этим вообще делать? Договариваемся, короче. Давай мы, короче, все-таки не будем рисковать. И мы просто отыграем этот сет, уже как заявлено, в инструментале. Потому что Шакран иногда можно послушать в инструментале. И м, кого-то это даже не обломает на самом Мгм. деле. Кому-то даже наоборот в кайф будет прийти послушать Ну, инструментал. кстати, да, уникальная ситуация, что вам это прям как будто бы, я сейчас подумал, ну, норм было бы. Мгм. Вот. И получается такая ситуация, мы уже почти доигрываем сет, и тут Андрюха просто верит в себя почему-то и выбегает на последнюю песню Creature from the Mud. Боже мой, это как хуёвый сон какой-то, я не знаю. Это все как в хуёвом сне каком-то происходит. Он начинает петь и начинает этих петухов хуярить. Ну ты понял, да, о чём я Да, да, говорю? когда голос срывается, да. Блядь. И там еще пытается экстрим вокал хреначить. И, блядь. А я все это слышу и думаю, ну все, репутация Шакрана Похоронная, да. идет куда-то, блядь, в пиздец. А люди ж снимают, они это все потом на YouTube выложат, Естественно. блядь. Охуеть. И еще он добавил эпик одним моментом. Он разбегается на сцене, прыгает, Понятно. блядь, прыгает в зал. Его там, короче, ну, поймали, все окей, и сняли кроссовок. С него сняли кроссовок, и он, получается, блядь, стоит уже на сцене, в одном, блядь, кроссовке, блядь, и босиком, ну, типа, ну, в смысле, и в носках, нахуй. Ну, вот эта картина просто пиздец, нахуй. Ну, очень странная. Ну, в итоге он очень расстроился, он очень переживал, но мы как могли его подбадривали на самом деле, потому что мы понимали, что у чувака есть большой потенциал, и с ним нужно много работать, чтобы привести его в нужную форму, чтобы он прям раздавал пиздюлей как надо. В итоге у нас потом был тур по Сибири, где произошли такие же фейлы. Он просто приезжает и говорит, чуваки, я не могу петь экстримом вообще, я не готов, я не вывожу. Мгм. Я понимаю, что я вас очень сильно подвожу, и, наверное, это все-таки последние концерты. Но, несмотря на это, все равно мы верили в Андрея, что он раскачается и продолжит путь вместе с нами. И там такая неловкая тоже история получилась в Сибири, то, что нужно было этот экстрим, естественно, исполнять. Наш менеджер Иваша, опять же, Ванечка, говорит, а давайте я буду просто делать вид, что я нахуй ору. Блин». Я помню это, я сейчас вспомнил, ты сказал про это, я прям такой, блин, было же, да, что-то такое, когда он Мгм. решил поугарать, да? Да, давайте просто буду делать вид, что я ору, а Андрюха просто будет вживую петь. Ну, идея изначально хуевая, Ну, как как бы, будто бы да? да. Но, как будто бы и вариантов не было, понимаешь? И мы попробовали. И кто-то после концерта подходил к Ване, говорит, бля, у тебя такой охуевший экстрим. А мы использовали на плейбеке дорогу Сереги. Ага. Ну, то есть Серегин вокал звучал, блядь, а Ваня просто под него рот открывал. И было очень стрёмно перед Серегой. Мы не общались, и я просто представлял, блядь, он откроет эту хуйню, Да. то, что мы творим, и что он, блядь, подумает? Подумает, пиздец, позорники. Как хорошо, что я оттуда съебался. Вот, и, ну, в итоге потом все хорошо пошло, уже прокачались, и потом уже начались другие туры, которые были в поддержку альбома «Исход».
Там и Украина была, и Россия. Не было Европы, потому что постоянно нас преследовало какое-то дерьмо. Мы получали визы, мне дают нормальную визу месяца на 3, пацанам, блядь, на неделю. Ёбаный в рот, какой мы тур можем построить с такими раскладами-то? Ну, никаких, визу надо откатать, поэтому мы там откатывали, там в Финку, короче, ездили, что-то такое. И, По-моему, у Миронова были подобные проблемы, да? ну, не знаю, Не что там у знаешь? Маркова, ну, Да. Ну, то есть может он быть. как раз, ну, вроде как я слышал, причина, по которой он не смог продолжить битрейнгами, что ему не давали нормальные Ну, визы. что-то такое было, да, я помню какую-то такую историю. Ну, не знаю, короче. И уже полноценные туры европейские состоялись в 2019 году. Там их на 2 части разбили. Ну, короче, это не последние туры, так что мы к этому обязательно еще вернемся. Смотри, есть небольшая, точнее небольшая, довольно-таки большая пауза и пропасть, которую я не очень понимаю, как человек, который, естественно, следит за группой, но, ну, как бы не круглосуточно. То есть я слушаю, что-то выходит, я такой, Мгм. о, круто, здорово, а потом вдруг я осознаю, что между последним альбомом с Андреем, между Этериалом и вот сейчас Дуатом 5 лет. Мгм. Это очень много. И еще и, как я понял, ну, я увидел то, что Сережа вернулся. Ну, как это? Что случилось? Да много чего произошло на самом деле. Мы очень сильно были заряжены, когда вернулись именно в конце года 2019 с туров вот этих Угу. больших, глобальных. То есть там Европа была, Китай был, потом мы заехали в Дубай, потом полетели в Израиль. Да, вот Израиль был последний, получается, в этом списке. Вернулись супер заряженные, уже готовили новые туры на Японию. Там тоже какие-то были перспективы и планы поехать в Штаты. Но случился тогда этот коронавирус, Угу. получается. Случился коронавирус, а до этого еще случилась очень такая штука, которая повлияла, можно сказать, на мою жизнь. Я начал терять слух. Я начал терять слух на фоне, опять же, может быть, даже короны. Хуй знает, как это все произошло. Я просто обычную ночь я просто лег спать и проснулся на утро с тинитусом. То есть это высокочастотный звук, звон в ухе. Но, может, кто-то знает, это когда вы ходите на какие-то мероприятия, концерты с громкой музыкой, и Угу. после уже возвращаетесь с этим писком, это означает то, что вы получили акустическую травму. Ваши волосковые клетки, я надеюсь, правильно э, объяснил, они поражены, и они отдают, короче, ложные сигналы в мозг в виде вот этого звона. Потом они постепенно восстанавливаются, и вы начинаете уже слышать нормально. У меня они повредились до такой степени, что этот звон меня преследует с 2020 года по сей день. То есть он уже никуда не уйдет, потому что эти клетки, они умерли. И они, Безвозвратно да, потеряно. да, да, да. То есть это уже никак не восстанавливается. А ушной мониторинг от этого не избавляет? Так понимаешь, в чем проблема? У меня не было такого опыта, чтобы у меня была перед этим акустическая травма. Угу. Может, это какой-то накопительный Угу. эффект. Причин у этого может быть просто сотня. Неправильно там кровообращение, что-то еще там, проблемы с шеей. Короче, там их реально очень много. И мне очень повезло, получается. Я сразу же на следующее утро полетел к сурдологам проверять слух. А, Ну, как они обычно проверяют? То есть ты заходишь в такую, ну, акустическую комнату, обитую поролоном, надеваешь наушники, и тебе задают нужную частоту, Угу. получается. Мое правое ухо слышит 15 тысяч герц, Угу. а мое левое ухо слышит 5000 герц. Охренеть. Да, из-за этого у меня начались сильные головокружения, тошнота, естественно, этот дисбаланс, он Да, сразу кошмарный же дисбаланс. моментально влияет, короче, на твое состояние, ты, блядь, просто теряешься в пространстве, тебе нахуй страшно от этого, то, что действительно это может... Оно, понимаешь, проблема в том, то, что я изначально потерял и даже не почувствовал Угу. этого. Меня сразу посадили, короче, на гормональную терапию, я пил какие-то таблетки, и буквально через дня 3-4 я уже чувствую, что я не слышу.
прям как будто какая-то вата вообще здесь. Я такой, блядь, я начинаю просто глохнуть. А, Это было невероятно страшно. Я снова приехал в другую уже клинику. Я, блядь, наверное, всех сурдологов, блядь, обошел в своем городе, писал онлайн и обращался за разными консультациями к опытным профессиональным там врачам, крутым. В итоге они сказали, что ты будешь продолжать терять слух. Это неизбежная ситуация, то есть это называется как-то там тугоухость, вот эта вся история. Но с тех пор вот эта отметка 5700 примерно герц, она остановилась с 2020 года, и больше она не падала. Чему я безумно рад и счастлив, и надеюсь, так и останется. А почему я рад? Потому что это, ну, как бы я сам привык уже так слушать музыку, то есть, естественно, если я закрою это ухо и буду слушать какие-то там, где есть высокие частоты, я их не услышу. Мгм. Но в целом, когда я слушаю там музыку в наушниках или просто вот с тобой сейчас разговариваю, ну, как бы речь тут ни при чем, тут в основном именно о высоких частотах идет речь, потому что я их потерял. Ам, Я разницы почти не вижу, если я слушаю двумя ушами. То есть мне не кружится голова, там, мне нет тошноты, то есть я уже Но стабилизировался. тело Это привыкло, да, да. человек ко всему привыкает, это, как, блядь, как с одним глазом, блядь, ходить, с одним ухом, блядь, поэтому вот. Такая вот история. Печаль. Офигеть, да. Мгм. Слушай, опять же, возвращаясь к этому перерыву, то есть это вот все примерно в это время было? Да, вот это просто, ну, корона, вот эти все дела с ушами. Потом, ну, мне вообще не до музыки было. Мгм. Да и в целом уже материал как бы был написан, можно было уже что-то с этим делать. Ну, у нас проблема, у нас вокалисты такие люди, понимаешь? Я не знаю, как тебе объяснить, но реально, я ни одного трудоголика-вокалиста не встречал. Это какие-то, блядь, реально эгоманьяки, блядь, ебаные. Но это не в обиду, опять же, ребятам. Ну, вот они там заняты какими-то своими другими делами, но почему-то они не хотят развиваться вот в своем ремесле. С Андреем получается такая история, что он ушел в свои какие-то интересы абсолютно другие. Он ушел там вот это в осознанность, вот эти все дела, короче. Он часто этим очень делился, ему невероятно это нравилось, я его только мог поддержать, опять же. Мне вообще поебать, кто чем занимается. Главное, чтобы они, блядь, там Ну да, занимались свое сами, дело свое делали. дело делали. А там, чем вы, ребята, будете заниматься, вообще похую. И получается, что я просто говорю, ну, пора бы уже. Я уже, типа, восстановился сам, типа, мне уже, Мгм. типа, хочется дальше что-то делать. Говорю, ну, пора бы писать вокал. Да-да-да. Ничего. И все, да? Да, ну, пора бы, ну, ты же обещал. Да-да, сейчас там то да сё. Ну, и опять ничего. Ну, третий, четвертый, пятый раз. Ну, пиздец. А мне, ну, на самом деле, очень тяжело с людьми расставаться. Особенно, когда они уже твои, блядь, друзья, и у вас уже много что объединяет, вы уже в одной группе, блядь, и, ну, как сказать, ну, уже тяжело, правда. И с Андреем это, ну, невероятно тяжело это расставание далось. И еще на фоне всей этой, блядь, хуйни, которая происходит, ну, все, наверняка понимают, о чем речь. Мгм. А, Там кукуха, блядь, у всех слетела. И у Андрея, блядь, слетела, и у меня кукуха тоже слетела. М, Ну, мы сейчас не общаемся, короче, вот так вот. Я надеюсь, у него все хорошо, и будет, что у него все хорошо. Там еще другие моменты у нас есть, открытые, так скажем. Я надеюсь, когда-нибудь мы что-то решим и все-таки останемся в нормальных отношениях, потому что человек, ну, ну, это мой друг все равно, как ни крути. Вот. Все равно время все расставит на свои Да, да, места, и я я думаю, да, думаю. 100%. Несмотря на все обиды, даже вот, хочу обратиться к Валерию, может, он будет смотреть, ну, может, это покажет. Хочу также извиниться за всю хуйню, которая была. Просто я знаю, какой Валера, я знаю его как человека. То, что у него есть прикол, короче, ну, он просто может обрубить с тобой все контакты, и все, ему похуй. Типа, он тебе ЧС добавит, и на этом ваша история будет закончена. Но, тем не менее, я хочу ему передать привет и сказать, чтобы он не держал никаких обид. А, Только теплые чувства, реально, чувак.
Думаю, что быть вообще, когда у тебя есть какая-то обида, она тебя грызет, и мне кажется, что нельзя просто закинуть человека в ЧС и забыть про него. И так не работает. Потому что все равно ты испытываешь какой-то негатив, ты как-то краем уха или где-то Да, ты что-то видишь, да. слышишь, и тебя это изнутри жрет, и гораздо лучше любой конфликт закрыть, поговорить, уже взрослые люди, в конце концов, там не 15 лет, когда только одни гормоны в голове. Поэтому, ну, только за добро, за какое-то позитивное отношение друг к другу. Факты. Слушай, у тебя есть контакты с западными ютуберами, музыкальными в том Ага. числе. Расскажи про вот эту часть, потому что я, ну так, с улыбкой смотрю на то, как почти каждый видос Шакрана комментирует Ник Ноктёрнал. Ага. Очень прикольный чел, я его вообще с удовольствием смотрю. И были ли, может быть, какие-то у вас мысли что-то сделать, как-то вот поработать вместе? Так у нас было уже, мы работали вместе. Не, ну не разово, а что-то, может быть, типа более серьезное. Ну смотри, у нас есть с ним, получается, один фит. Мгм. Я записал соляк для какой-то песни его, я не знаю, как она называется. Записал какой-то видосик, он попросил на хромакее. Отвратительно выглядит. Ну, что поделать, так захотел Ник. И у нас есть еще одна работа, которая не вышла. Но недавно мы о ней вспомнили и хотим вот реализовать это буквально, возможно, в этом месяце. Мне просто Как нужно снять, удачно я спросил. да, нужно прямо вот просто снять видос осталось, уже как записано. В общем, это Slavic Metal 2, Мгм. где Толян из Wild Ways, Ник и я, получается. И меня попросили сделать соло на балалайке. Православненько. Да-да-да. И там какое-то супер ебанутое, нахуй, нереальное соло играет, миллион нот в секунду. Но это типа рофл же, типа Ну все дела. да-да-да. И осталось просто записать это видео, когда я вот вернусь, думаю, домой в Краснодар после вот этих всех концертов и так далее. А когда уже Ника это выпустит. Ну, и мы, вернее, точнее, по понятным причинам затягивали этот релиз. Ну, сам знаешь, блядь, почему. Хотя похуй на самом деле, блядь. Это нужно было еще давно сделать. И там еще должен был быть Шкалай. Мгм. Я не знаю, по каким причинам его там не будет, А но... может, все-таки будет? А может и будет, хуй его знает. С Шоколадом тоже, блядь, особые, короче, приколы. Я не знаю. Слушай, ну у вас есть такое смешное расхождение, что они в свое время галочку поставили, там, где было от Самерина, а вы не Так поставили. понимаешь, прикол в том, то, что вообще идентичный контракт, абсолютно такой же. Такой же? Абсолютно такой же, так же его не фиксили. Так его же пересмотрели. То когда? У меня есть информация, что В контракт, 2023? кажется, ну когда-то да. Ну вот, в 23-м году его пересмотрели, благодаря Илье, наверное, все-таки. Да, мне про это и рассказывали. Да, факт, есть такая штука. До этого пацаны каждый раз, когда их встречал, Грустные они были. очень грустные были, что, ну, что-то... Самерин, что-то как-то непорядок. Почему вы делаете так, что Ну, я музыканты так понимаю, грустят? они просто сейчас, допустим, достигли каких-то договоренностей, что и пацанов все устраивает от Шамерян, и Шамерян, наверное, тоже устраивает. Но я так понимаю, они последний альбом сейчас, бля, последний альбом, короче, с ними делают, и на этом они расходятся, и уже в свободное плавание идут. Слушай, а неужели это какая-то вот американская модель музыкального бизнеса или что? Зачем, вот я просто не понимаю, зачем строить свои даже экономические отношения, основываясь на том, что вот человек, он несчастлив? То есть ты с ним подписываешь контракт, он понимает, куда он вступил, и ты видишь, что он, ну, прям, ну, от него же не будет толку. Мгм. Даже если ты коммерческий гений, который хочет много заработать, ну, в твоих же интересах, чтобы человек, с которым у тебя контракт, был доволен. Мгм. Ну, подожди, а причем есть Америка вообще? Ты посмотри на русских артистов, что у всех все в шоколаде разве? Мы с ним... Обращайтесь к моему а, товарищу, который проверяет контракты. Максим, я тебя тоже здесь жду. Поговорим с тобой об этом. Но вообще, да, какая-то дичь происходит. У нас тоже дикая Но история. мы только что до начала подкаста с тобой тоже обсуждали вот историю вот, того самого Карабаса-Барабаса, блядь, Мгм. который любит со всеми судиться. Вот, как бы, ну, не знаю, типа, вот такие вот отношения. Что тут Отношения. сказать, блядь, ну, вот такие вот, вот так вот принято во всем мире. Как бы лейблу выгодно, он предоставляет контракт на выгодных себе условиях изначально, естественно, чтобы заработать денег.
где-то нет прозрачности, где-то тебе не расскажут о твоих роялти, где, ну, как бы тебе не покажут статистика, так, блядь, вот сегодня у тебя, блядь, было столько стримингов, нахуй, вот столько мы успели продать твоих пластинок, дисков и так далее. Это как бы недоступная информация, блядь. Мгм. А сколько они там их продали, да хуй его, блядь, знает. Ну, серьезно, типа. Поэтому, не знаю. И когда реально получаете контракт какой-то, не надо так сильно радоваться. Да, обращайтесь к юристам, которые этим Да. занимаются, и они вам расскажут, где вас обманули, потому что ситуации, при которой вам предоставляют контракт, где вы победитель, ее не бывает, друзья. Я вынужден вас разочаровать. Лейблы — это, по большому счету, банки, причем довольно невыгодные банки. Так что подумайте дважды об этом. Но, тем не менее, так это работает, да, к Мгм. сожалению, не только у нас. Да, факт. Слушай, вот мы все говорим о мирском, о мирском. А давай Мгм. поговорим о творчестве, потому что мне есть что сказать и есть что у тебя спросить. Давай, конечно. А как ты считаешь, вот у вас уже получается четвертый альбом полноценный, Мгм. и весь альбом в одном сеттинге египетском. Все альбомы, в смысле, в одном Ну, сеттинге. Они чуть-чуть отличаются, я да-да-да. тебя понимаю, Мгм. о чем ты хочешь сказать, Мгм. но тем не менее. Как ты считаешь, эта тема, она себя не изжила? У тебя нет такого, что как будто бы вот у тебя есть уже по богам, есть по казням египетским. То есть я просто даже в теории, я это все смотрю, мне это все нравится, это все Мгм. прикольно, но вопрос, а что дальше? Хороший вопрос, очень хороший вопрос. И мы сейчас как раз на такой стадии, что думаем, о чем, к чему дальше, блядь, удивлять-то будем? Как бы, ну, надо что-то вообще ебанутое делать. Ну, не обязательно задротское что-то, а может быть даже супер простое, но понятное для всех. Опять же, может быть, ребята предлагали даже вставить русский текст. Мгм. И я думаю, что вот благодаря вот этим экспериментам, которые мы хотим сделать, мы и поймем дальнейший вектор нашего творчества. Сейчас какой-то конкретики определенной ее нет, но вопрос открытый есть, конечно. Вот. Потому что я видел эту смешную историю с кавером на царицу, на Асте. Да, это просто Это развлечение, угарчик, это да, все да. понятно, но какие-то были легкие просмотры, понимаешь? Ну, для вас, в том смысле, что написать такой кавер и сделать его, как Мгм. будто бы, ну, не сильно много и надо, Ну да, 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 будем да. честны. Мгм, мгм. Но при этом, Вечерок посидеть. да, вечерок посидеть, там квинты в припеве написать, Мгм. пропеть это, и как бы все готово. Сейчас как будто бы вот на таком принципе живет вся российская, ну, метал-альтернатива-рок Да сцена. я рот ебал, короче, на самом деле. Я не хочу опускаться до этого уровня, блядь, радиотапка ебаного, блядь. Вырежи это нахуй полностью. Нет. Не, я понимаю. Ладно, как бы мне свой спич начать так, чтобы я ответил на твой вопрос. Ты можешь сказать, как хочешь. Если тебе кажется, что это Ага. говно, говори, что это говно, ничего там страшного нет. Потому Мгм. что у тебя свое мнение. Всегда важно, как учит нас Артемий Лебедев, если ты несешь хуйню, говори, что это мое мнение. Потому что тогда тебя нельзя засудить. Все, это мое мнение. Короче, по поводу каверов и всего вот этого остального, мне эта тема абсолютно не близка. Я ненавижу кавер-группы, Мгм. я не понимаю этого вообще, я не понимаю, как существует радиотапок и все подобные Для меня был им. шок, когда я увидел, что он в тур поехал. Я такой, в смысле в тур? Это пиздец какой-то полный нахуй. Я случайно просто открыл YouTube, и там был какой-то лайв на Авторадио, где они исполняли кавер на мою любимую группу «Рамштайн». Мгм. А, «Ижвиль». Мгм. И это звучало примерно «Я жду, я жду». Блять, что за хуйня, нахуй? Ты чё, блядь, делаешь вообще, блядь? Ты чё нахуй, блядь, делаешь с этой песней? Она и так хуёвая, во-первых, блядь, пиздец. Ладно, братва, На короче, нахуй. «Рамштайн» топ. Короче, ну, типа, для меня это вообще как-то странно звучит, и я не понимаю, блядь, кто на их концерты, нахуй, ходит. Но я, опять же, без осуждения так говорю. Ходите дальше, нахуй, слушайте это говно, нахуй. Но в целом, мне эта история абсолютно не близка. Когда, мне кажется, что музыканты, которые постоянно играют кавера, они свое творческое вот это все убивают в себе Такое абсолютно. 100% есть. Абсолютно Очень много убивают. ютуберов и девчонок, и парней, которые прекрасно делают кавера, имеют на этом очень много миллионов просмотров, но при этом, когда они начинают свое творчество делать, ты просто, ну, ты не понимаешь, а что это, а зачем это вообще?
это и с точки зрения слушателя странно, потому что он привык, что ты делаешь кавера. А с точки зрения нахождения своего стиля вообще непонятно, как быть, когда ты... Это вот то же самое. Ты играешь везде, ты нигде не играешь. Ты делаешь все, каверишь, у тебя своего нет. То есть как будто бы очень здорово, что вот вы в этом смысле как раз хорошо отличаетесь. У вас есть монументальная вещь, которая... Ну, стиль Шакрана можно понять там по 15 секундам песни. Что это, скорее всего, Шакран. Мгм. А что делать таким ребятам? Причем касаемо радио Тапока, допустим... Да, пока. Тапока. Так даже лучше. Тапака. Радио Тапака. Как кури, как этот, как там, табака, утка. Ну, короче, ладно. Закапываемся дальше. Не, ну тем не менее, вообще, как это даже по правам Курица. возможно? Курица, табака, да. Ага. Как это по правам возможно? А я не ебу Я нахуй, как вообще, они да. нахуй делают. Я вообще в ахуе, блядь. Ну, Я не знаю, есть ли на стриминге эти кавера вообще или нет. Или это просто какая-то YouTube история, Ну, блядь. даже если Какой это YouTube говнарь, блядь, история, заходит, даже о, YouTube ебать история же нахуй. тебе тоже деньги приносит. Ну, то есть ты, по сути, вот условно, вот я, по-моему, первый раз у него увидел видос на Ghost, потому что я очень люблю группу Ghost, она, ну, такая у нас малоизвестная, Мгм. что для меня удивительно, но я люблю. И у него был на Square Hammer кавер. Во-первых, я очень сильно удивился, что я услышал эквиритмичный перевод, который мне вообще не нравится. То есть, ну, во-первых, в принципе, перевести песню — это почти невозможная задача, потому что песня написана с такими словами, ну, как бы не просто так. И когда ты это переводишь на русский, у тебя там может быть такое, что, например, ты вставляешь междометие, чтобы это просто Ну, поместилось. типа, да, это какой-то художественный, блядь, Да, перевод, и нахуй. он звучит как-то коряво, и я вот это вот слушал, причем еще и сведено, ну, естественно, не так, как в Ghost. Я это слушаю и думаю, блин, ну говно какое-то. А захожу в комментарии, о боже, это Да, невероятно, да, да, как да, это да. круто, чувак. Я вообще не понял прикола. Ладно, ну хорошо, тут еще можно скостить на то, что мы ебаные задроты, Ну это на да, самом деле, извините, да, и да. мы привыкли уже такой, блядь, доебаться до всего. Но все равно история с каверами полная хуйня, блядь, если вы не делаете свое творчество. Если вы как-то параллельно это совмещаете, у вас это успешно получается, то заебись, наверное. Наверное, заебись. Я не знаю, получается у него есть свое творчество? Слушай, насколько я даже знаю, он записал целый свой альбом, на который в том числе выделяли деньги из каких-то государственных приколов. М. Такой патриотический там. Тем не Я менее. не слушал, просто я вообще не в теме. Слушай, про твои давай творческие амбиции, потому что это все, конечно, весело, но мне интересно в таком концепте. Ты никогда не думал попробовать написать что-то не на стриминг, то есть не как группа Шакран, а, например, саундтрек или что-то такое? Потому что у меня есть четкое ощущение, ну, об Мгм. этом много шутили в комментариях, везде там принц Персия Кор, всякое Мгм, такое, мгм, но без шуток. А почему нет? Условно, я слушал саундтрек Думу, да? Ну, он круто там вписывался. мгм. И я, когда слушал ваш инструментал, я думал, что в теории, если бы я играл в Принца Персии и это бы играло, я бы, ну, прям вкачало бы меня. Это было бы круто. Я тебя понял. Твой вопрос, смотри, почему-то в целом очень неохотно хотят работать именно иностранные компании, Мгм, в целом с русскими артистами. мгм. Ну, Это, почему-то. это касается и эндорсмента какого-то, и еще каких-то других приколов. Им проще, блядь, своего кого-нибудь подписать, а их там очень много и большая очень конкуренция в этом Да, плане. причем даже неплохих. Да. Что касаемо, допустим, каких-то русских продуктов, Мгм, да, я вот не понимаю, что там вот этот группа, господи, игра, допустим, Atomic Heart, мгм. а, они обращались к Мику Гордону, чтобы он записал им саундтрек. Мгм. Блять, у вас столько примеров охуенных здесь есть, чтобы вы к ним просто обратились, и они вам сделают еще круче, нахуй, более оригинальней, пиздаче. И еще это будет наше полностью, короче, вот производство. Потому что, не знаю, слушал ты саундтрек, который сделал Ми Гордон для этой игры. То есть, это, блядь, плагиат Аматори, нахуй. Ну, не прям, конечно, плагиат, но там реально, блядь, ты думаешь, блядь, а какого хуя, это же так похоже. То ли ему какой-то референс Мгм. прислали такой, чтобы он так же Ну да, сделал. скорее всего. Как это? Ну, вряд ли, конечно, Ми Гордон сидит Да. Аматори, блядь, Нет слушает. такого ощущения, что мне гордо сидит, да, и думает, что бы сейчас из-за матери послушать. Хотя, не знаю, ну, Халдим, тебе респект, классную музло пишешь, и наверняка 100% Ми Гордон слушает твой музон, твои демки. Может быть, а чё нет, нахуй? Нейли А, респект, кто знает. Кого? Нейли.
Ты его первая группа, ну не первая группа, группа Hellscream. А, Hell Hell- Demon, извините. Бля, Ой-ой-ой! кого вы Ой-ой-ой! вспомнили, блядь? Чур меня, чур меня! Да нет, да даже Леосу тоже лучи любви, хоть и странной любви, у нас с ним тоже была история взаимоотношений, и там понятно все с чуваком, но я не буду отрицать, что все равно здорово, что ты двигаешься, и дай бог тебе здоровья и всего такого. Но, тем не менее, группа Нелли была, они даже песни для Евровидения писали, знаешь? Ничего У себе, них ни в была чем не в заявка, курсе. была, я заходил Круто. недавно в группу ВК, там 2013 Eurovision Song Try, там тест, Мгм. что-то, ну, окей, Прикольно. круто. Короче, по поводу именно моих работ каких-то, ну, Мгм. ко мне обращались, типа, ребята, я писал саундтрек к к Мгм. мобильным играм каким-то, потом какие-то файтинги, блядь, были, что-то типа, я Мгм. не знаю, в итоге вышло это куда-то или не вышло, понятия не имею. Потом я писал, чувак обратился, он работает в Австралии на телевидении, и они попросили меня записать саундтрек к какому-то космическому шоу. Типа там какой-то эмбиент должен был Мгм. быть. И вот, получается, я делал для них саундтрек. Тоже понятия не имею, вышло это шоу или не вышло. Я за тем просто впоследствии не слежу. Как бы хотят вставляют, хотят не вставляют. Ну, на тот момент заказчикам, в принципе, все нравилось. Мгм. Что касательно другой какой-то сессионной работы, например, ну, бывает там всякие, ну, в основном это соло. Да, Какие-то нужно гостевое соло, записать. да. Гостевое соло туда, гостевое соло сюда. Что-то записать кому-то надо. Кто-то хочет полностью песню себе какую-то, ну, типа, обратиться ко мне как к саундрайтеру, чтобы я полностью написал композицию. Такие функции тоже есть. Ну, блядь, я вот так всегда ревностно отношусь к этому всему. Мгм. То есть, если я сочиню прям пиздато, такой, да ну Тут нахуй, нужно, не, чтобы это я было себе шикарно, да? нахуй оставлю лучше. Не, я себе оставлю. Да, не отбивай потенциальных клиентов, подожди. Да не, на самом деле я также стараюсь делать так, чтобы заказчика все устраивало полностью. Вот, Я это просто, знаешь, у меня какая мысль пришла в голову? Ты сейчас, не знаю, видел или нет, ну, это шумиха с открытием Олимпиады, понятно, почему это у нас зафорсилось в СМИ, там это все окей. Но другой момент, есть офигенно позитивный момент, это выступление Гаджиры. Ты не видел? Видел, да. Я Это даже постил такой всегда в шок! сторис. Это так круто было. То есть, ну, я прям поразился, когда это увидел. Мгм. Это было супер уместно, супер прикольно. И Но это странно, знаешь, на фоне всего то, что там было на открытии Олимпиады. я не видел Это все, что там было. Я видел только самые а, хайлайты, которые вы все ну видели. да, короче, и как будто вообще в целом во всей этой картине все это прям кринжом каким-то становится. Ну, Я тоже есть изначально, знаешь, когда такое. такое увидел, ебать, нихуя себе, Да, Гаджира, блядь, да, Олимпиаду открывает. да. А потом, когда уже полностью оценил масштабы этой всей Бедствий. трагедии, да, я такой, блядь, а правильно ли это было? Ну, вообще прикольно, прикольно, Ну, классно. знаешь, я просто почему об этом думал, что я сейчас себя представил вот таким-нибудь, там, не знаю, может быть, 13-летним подростком, и что я, ну, по каким-то причинам, да, ну, уже не в России, понятно, вот какой-нибудь там ты австралиец, маленький пацанчик, ты смотришь открытие Олимпиады со своей семьей, и начинает выступать Гаджира, я отвечаю, что я бы охренел, я такой, вау! То есть у меня был бы такой эффект, и причем там Мгм, еще, ну, музыка такая, то есть они круто это сделали, и оперная певица, и мгм. такой эпик очень крутой, там, симфонический. В общем, здорово получилось. Это я к чему? Из таких вот вещей, которые, может быть, не очень очевидны, но я не знаю, ты увлекаешься каким-нибудь спортом? Слушай, ну у меня осталась вот это с детства любовь к английскому футболу, наверное. Мгм. Вот. И еще какой спорт, да? Да все, какой нахуй Ну, в спорт, блядь. принципе, да, хорошо, Какой нахуй я спорт, понимаю, блядь? но просто в контексте того, что ты живешь в Краснодаре, Мгм. и у вас есть футбольный клуб Краснодар, который Да. мне очень Мгм. симпатичен, я очень Мгм. его люблю. Я там много раз, ну, съемки мы проводили, я работал на Матч ТВ, М. и то есть там выезды, съемки всех матчей и всего такого. Я это к чему? К тому, что им же недавно, ну как недавно, уже может быть года два назад, Ганс Циммер написал гимн. Знаешь эту Да, я тему? слышал эту историю, Да, да. причем гимн я бы не сказал, что супер крутой, если честно, мое Да, вот как мнение. будто они нахуй не стараются, блядь, Да. вот серьезно, вот как будто они нахуй не стараются вот делать такие Кто заказы. занимается пиаром Краснодара? Ребят, если хотите нормальный, Металл, крутой, металл, гимн, блядь. ментальный гимн, потому что мне кажется, что это настолько, ну, это Может радикально и разъебать, мне круто, кажется, будет круто да, очень, и да. почему нет? Вы М. знаете, там стадион, энергия, там у них классные быки летают, это все, Мгм. и под это какой-нибудь, ну не какой-нибудь, а конкретно Можно саундтрек. такой эпик устроить Да, просто, блядь. ребят, мотайте на ус, мы это пришлем, я пришлю это, я буду искать краснодарских ребят, я пришлю. Ну а чего нет, это будет очень круто в Ну теории. да. Я бы с удовольствием, блядь, даже бесплатно бы поработал для такого. Мне кажется, это очень крутой экспириенс бы был. По поводу в целом русского футбола.
Ничего сказать не могу, никогда его не любил. Но был пару раз на матче Краснодара, ну, потому что, ну, камон, Ну да, это как ж мой не родной, побыть родной, там. родненький. Вот. А в целом вообще огромное уважение. Ну, сами понимаете, кому уже вы все его, блядь, отлично знаете, блядь. Весь город его очень сильно любит. И Да я скажу, Галицкому, да, что да, ли, да, да, такого? да. Просто у кого-то уже горит, знаешь, типа, да, бля, заебали уже про него Слушай, я не знаю, говорить. кто там что заебал, не заебал. Вот я, опять же, ну, по долгу своей работы, я много где был в городах, где снимается футбол и всякое такое. И ни одного места в России, которое произвело бы на меня настолько сильное впечатление, как стадион Краснодара и парк, не было. Мгм. Ребят, ну как бы Факт, там факт. был и Питер, и Москва все стадионы, и Саранский, и Самары, и Калининграды. Ничего даже рядом не стояло с тем, как круто в Краснодаре и как круто в парке, который ты просто вышел со стадиона, купил там мороженку, пошел в парк, и ты там на 3 часа пропал, и, ну, и вообще с удовольствием. А вот я на самом деле иногда себя корю в плане того, то, что я живу от парка примерно, ну, минутах 15, Мгм. я там вообще не бываю. Не знаю, когда оно рядом, знаешь, такой думаешь, ну, бля, Ну где-то здесь, да, ну всегда. где-то, да, когда-нибудь надо заехать, а потом, когда ты иногда туда заходишь, просто ты, блядь, удивляешься этим масштабом, что там новое постоянно, короче, там какие-то новые эти зоны эти открываются, и прям очень здорово, огромный респект. Итак, ребят, наша почти постоянная рубрика «Почему почти» узнаете в следующих видео. Блиц. С каждым человеком он, естественно, индивидуальный. С тобой он будет такой, немножко тоже, особенно под тебя. Поскольку ты являешься представителем восточного металла, скажем так, Окей. восточного, да, египетского Ага. металла, очень много в творчестве Шакран отсылает нас и заставляет нас узнавать что-то, вот заходить в Google, искать что-то. Я хочу тебя погонять по египетским богам. Что ты про это сам знаешь? Мэн, это Насколько будет ты в просто этом... провал Это полный, будет да, провал? да, это Ну будет вот, ребят, вот провал. смотрите, что человек как бы нас заставляет это делать, а у самого это будет провал. Но тем не менее, по легким пройдемся просто так. Вдруг Да, ты... окей, окей. Какой бог за что отвечает? Вот я сейчас О, буду боже мой, называть. давай, Давай. ну, обосруй 100%. Самый простой из предстоящих — Осирис. До свидания. Блин, чуваки, на самом деле, если мы берем какую-то концепцию, она, Да. она конкретно строится на музыкальной составляющей у меня. Если какие-то тексты, это вот с этим всем ребятам, поэтам, которые писали тексты, я ни одного текста, блядь, не прочитал, вот серьезно. Серьезно? Да, вот единственный раз я вот к этому... Мне Андрей рассказывал, о чем и Сырил, и меня, знаешь, он реально заинтересовало, прям, слушай, ну прям круто, блядь, прям круто, круто, круто. А вот, блядь, ну капец, сейчас я, конечно, вообще не этот, ты меня в очень хуевом свете выставляешь. Таких поэтов ебут в каретах. Извините. Ну, в общем, наверное, тогда у тебя не получится, да, в эту сторону пойти? Я не буду тебя душить, я тебя скотину, в конце концов. Но Все хотя бы испортил, одного бога нет, я тебе давай. скажу, потому что я посмеялся, когда клип вышел на Хансу, ну, с PlayStation вот этой всей историей. Это Имхотеп. Ой, извините, да, Ага. Инхотеп. Просто Хансу был этот второй в Spotify, поэтому у меня в голове это Мгм. было название. Я просто сначала подумал, когда там выставлялись гости, я подумал, ну, как не гости, эти жюри, я Мгм. подумал, что это Стёп, где я увидел Собек. Мгм. Я подумал, что это типа Собек, собака, типа что? Ну, как бы ха-ха-ха. Но Мгм. оказывается, такой бог есть. Ну да, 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 я сам охуел. Да. Не помнишь, да, за что он отвечает? Нет, За нет. Нил. За реку Нил. Мгм, мгм. Ну вот, ребята, теперь вы все знаете. Про египетские казни тоже, да, наверное-то? Ничего Не, не египетские получится. казни, там все понятно более-менее, потому что концепция изначально была придумана моим хорошим другом Ибрагимом. Ибрагим, большой тебе привет и большое спасибо тебе за вообще такую классную идею, потому что у нас было прям сколько? 10 же казней, да? 10, 10, Да-да-да. 10, все правильно. 10, бля. Сотый трек, ничего Да, страшного. 10 казней египетских получается, и он такой, у нас было ровно 10 песен, он такой, блядь, сделайте 10 казней египетских, это же так круто. Я такой, бля, вообще супер идея, let's go. Вот. Да, я даже тоже, я начал их гуглить, смотреть, и ну, понятно, что когда-то в детстве ты про все это слышал, потому что это Мгм. так или иначе Ветхий Завет, какие-то его части, то есть там уже идет пересечение, как, ну, после этого же произошло изгнание евреев Да-да-да. с Мгм. Египта, и потом вот были вот эти 40 лет в пустыне, история с Моисеем, все это уже вот отсюда выходит Ветхий Завет, поэтому
так это и происходит. Просто у меня был вопрос, какая, по-твоему, из этих казней самая лютая? Ну, может быть, с младенцами. Firstborn, ну, Ну перворожденный, да, да? да, да, да. Интересно, да, вот представляешь? Ну, да, опять же, давайте будем реалистами. Скорее всего, это все выдумки. Ну, Но, кто знает, блин. ну да, уже я ничему не удивлюсь в этой жизни, и даже после жизни ничему не удивлюсь, если что, буду извиняться перед всеми, кем надо. Но Автор все... забурил. Автозабарил. Мгм. Слушай, блин, ты же помнишь, у них история с гитаристом была какая-то Вообще ужасная? ужасно, Да. вообще кошмар, Я блядь. так охренел, когда я читал, просто в шоке был. Просто прикол в том, что это, я говорил тебе о том, ну, в начале Мгм. подкаста, то, что это одна из тех групп, которые прям именно в таком жанре прям на меня повлияли. То есть Перифери, потом был After the Burial, я прям на них очень жестко Мгм. залип. Из этих брейкдаунов и вот этих металкорных всяких вертушек. И когда нам поставили концерт вместе с After the Burial, Heart of a Coward, Hardcore, да. Heart Coward, С песней Shade единственной. да, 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 алгоритм там еще был, и я настолько был счастлив единственный раз, то, что я буду играть с ребятами, которых я пиздец как люблю и Мгм. как их слушаю. И на тот момент был Джастин жив, и эти концерты потрясающе просто прошли, с удовольствием насладился их выступлением, и сфоткались мы, и что-то там пообщались даже, какие-то там моменты. Абсолютно жизнерадостный, а, позитивный человек. Ну, это мое такое первое впечатление. Всегда вот улыбался, и все классно было. И когда ты читаешь вот такие новости, М. такой: "Блядь, нихуя себе". Ну, короче, это очень все печально. Печальная очень история, потому что чел был действительно очень талантливым. И после его кончины, к сожалению, мне кажется, что АТБ, он немножко подсдулся. Я не говорю, что Трент хуёвый композитор, просто было слышно, что делает Джастин в группе. Мгм. И вот их симбиоз был просто очень крутым. Это прям. Ну, это потеря, да. Мгм. Как-то очень грустно. Мы Да. что-то перешли на это, да. Поэтому давайте чуть-чуть разбавим эту серьезность. Я видел в одной интервью, что ты рассказывал, что в детстве, помимо как раз до истории с Дрим Театром, были какие-то, как ты сам говоришь, говнарские Да, конечно, это истории. вообще даже не стыжусь ни капли, блядь. Ария One Love, это все мое детство. Ария, Iron Maiden, Metallica, что там еще? Блядь, какой-то период даже такие группы, как один альбом "Черного кофе". Я не помню, что это за альбом, уже тяжело будет вспомнить. Ну, прям круто для меня было, ты Слушай, чё? я помню, что мой первый концерт в жизни, который был осознанный, ну, то есть это был класс 8, я прям помню, что я подошел там к родителям и сказал: слушайте, вот мы с одноклассниками решили, что мы хотим пойти на Iron Maiden. Iron Maiden Нихуя. приехали. Да, да, да. Ну, это было, и это и стоило, ну, как, по тем временам это было где-то 2000 рублей. Ну, мы там в самой жопе сидели, но все равно это Мгм. было дорого. И что-то так мои родители как-то поулыбнулись, сказали: ну, давай, типа, хорошо, иди. И это было очень большое впечатление. Был Final Frontier Tour, что ли. Мгм. Круто, как они играют в 3 гитариста. Для меня это вообще всегда загадка. Как можно с 3 играть? 2 много. Ой, ну послушай, если мы будем играть, возьмем какую-нибудь определенную, ну любую песню группы Шакран Да, и разложим ее на партии гитары, да. то там будет стоять гитаристов Человек 20, 5, наверное, да. Ну блядь. да, Ну да, да. серьезно, то есть Да. каждому там придется какие-то там эмбиент играть, кому там две гитары, рифы там, соляки там какие-то там различающиеся там кто-то в терцию там что-то будет играть. Поэтому плейбэк наше все, ребята, играем через плейбэк и не стесняемся этого. Я не знаю, остались ли люди, которые считают это фанерой? Ой, конечно, да, 100%. Да? Конечно, да, блядь. Есть далеко ходить даже не надо. Вот эти всякие гитарные известные у нас в стране блогеры, которые считают то, что это пиздец зашквар какой-то ебанутый. Типа нужно все вживую играть, все идеально. Это же рок-н-ролл ебаный. Ты можешь себе позволить все Ну, что ты и говоришь угодно. про Фреда гитариста. Ну да, конкретно да, потому что у него настолько, мне кажется, в своей парадигме человек живет, то, что для него вот прям нужно все прям идеально отыгрывать. Да похуй вообще, блядь, веселись нахуй, кайфуй. Зачем тебе это надо? Не знаю. Ну, я как раз примерно про это же и говорил. То, М. что
суть того, что человек приходит на концерт не за тем, чтобы услышать запись. Если ты хочешь услышать запись, ты идешь в наушниках и слушаешь Один хуй запись. все идеально не будет, Да, ну, все ты равно же обосрешься. в первую очередь ты идешь за впечатлениями. А впечатление от человека, который очень внимательно стоит и играет на гитаре и больше ничего не делает, гораздо меньше, чем от человека, который может где-то и там попрыгать, где-то поулыбаться. То Опять есть, не мой, сука, случай. Но в ну, данном контексте. да, в данном контексте. Но тем не менее, для этого есть вокалист, который с этим, думаю, прекрасно Ну, справляется. посмотрим 9 числа. Во. Ну, я не буду никого приглашать на наши концерты, потому что наверняка вы посмотрите это видео, когда они уже пройдут. Вот. Но, Но записи будут. да, но у нас есть другие концерты. Мгм, расскажи. А, У нас сейчас строится тур по Сибири. То есть у нас уже сейчас есть заявлен Екатеринбург. Туда добавится, возможно, Новосибирск, Красноярск. В общем, ребята, как Короче, минимум да. следите за Да-да-да, соцсетями, все будет обязательно, везде да. обозначено. И очень здорово, что вы возвращаетесь к такой активной деятельности. По концертам зарубежным пока, наверное, нет, да, Мы информации? очень хотим закончить вот этот тур как Мгм. раз-таки на Дальнем Востоке. Вот, Заехать в Китай? да, оттуда, короче, построить тур в Азию. Но мы ждем кое-каких там штучек, пусть это так будет называться. И, скорее всего, азиатский тур состоится где-то в январе, в феврале. Конечно, хотелось бы все сразу охватить, но из-за того, что мы давно как бы не Мгм. катались, и я еще испытываю некоторые проблемы с мобильностью, это может не состояться, поэтому не будем рисковать. И пока что так вот определили для себя, что примерно январь-февраль будет азиатский тур. По Слушай, Европе и всему остальному сейчас тяжело говорить. мгм. Вы уже выступали, да, по-моему, в Китае, я Да, видел. да-да-да, там А что. расскажи, пожалуйста, про это, потому что для меня это вообще полная дичь. Ну, то есть и очень здорово. Многие ребята думают о том, что в Китае как будто бы в теории должны быть большие посещаемости, потому Мгм. что много людей. Это большое заблуждение. Вот, да, о чем-то таком. У нас есть история смешная с Яриком. Он про это, ну, по-моему, очень мало говорит, но у него есть аккаунт в ТикТоке китайский, Мгм. где он на китайском поет песни, Я где знаю, он... мы Да, общались да, с ним да, на то эту есть там тему. целый мир. Я ему Весь- даже дал контакт этого менеджера, который делает шакран. который Да-да-да-да-да. понял, да. Потому что, ну, это как будда бы очень неожиданное и необычное место, в котором можно себя проявить. И мне интересно, как у вас это было, потому что с их колоритом, с их спецификой, как это происходило? Вообще супер спонтанно. Андрей говорит: ну чё, поедем в Китай? Я такой: ну да, наверное, let's go. А потом, когда мы проехались по Европе, и нужно уже было, ну, ехать дальше в Китай, я Мгм. такой: блядь, я уже сижу в Краснодаре. Бля, Тут уже нихуя. тепло. Да, уже, да, не хочу никуда ехать, я так устал, так хочу отдохнуть, может, нахуй. Нет, уже прислали, короче, визы, типа, нужно их лететь. Ну, надо, значит, надо. В итоге мы собираемся, летим в Москву, с Москвы, короче, потом отправляемся в Китай. И мы, получается так, что я, барабанщик наш сессион на тот момент, Дима Страсаблин, и тоже Два барабанщика. да, 2 барабанщика. Барабанщик молодец. Наш, мой друг Женя Монаков, вместо Родиона заменил его на тот период. Мы полетели втроем, получается, в Китай. А Андрей, с нашим звукорежиссером Мишей Басюком, они отдельным рейсом, короче, Мгм. полетели, потому что не было, ну, так получилось. Я очень люблю... Я сказал, что я очень люблю летать. Какая пиздеж. Какая Да-да-да, пиздеж. какая ж пиздеж. На самом деле я очень боюсь летать, и для меня этот перелет это что-то, блядь, невероятное нахуй было. Ну, то есть мы туда, там, не знаю, сколько часов, 10, наверное, летели. Мгм. Там была пересадка на другой Мгм. самолет. А еще при этом у меня случилась такая непонятная ситуация. Я хотел Андрею сделать подарок. И мы просто любители... Ты про спорт, блядь, спрашиваешь. Любители ММА, короче, это вся хуйня. Мы ну, UFC там смотрим, вот эти все штуки. И как раз тогда у Конора Макгрегора вышел его вискарь, Да, получается, Proper 12. Proper 12, да. И я в Duty Free зашел, купил себе бутылку и спросил, а не будет ли у меня никаких проблем там в Мгм. Китае? Все, да нет, никаких проблем не будет. И со спокойной душой прилетел в Китай. И так получается, то, что я вообще забыл об этом. Мы вышли из чистой зоны, нам заново нужно было пройти Мгм. контроль. А бутылка у меня с собой, блядь. А багаж я уже сдал. Мгм. Мгм.
И мы проходим, и я тут понимаю, что уже все свои зажигалки сдают, и всё. А я как Да, дебил, да. блядь, с бутылкой нахуй вот этой стою, блядь. Неудачненько. А может быть, пропустят, потому что я белый. О, Но, на самом деле это не хуёвая привилегия в Китае, хочу сказать, особенно на серьезно? севере, да. Потому что ты чё, они вот видят, белого человека, особенно если ты с бородой, блядь, фотографии с тобой 100% будут делать, 100%. Офигеть. Да, и найти человека, который там разговаривает на английском, бесполезно. Мне кажется, проще найти, На русском. да, человека, который будет разговаривать с тобой на русском языке. И получается, что мы уже стоим на контроле, мне уже, блядь, понятным языком и жестами объясняют то, что нет, чувак, ты Мгм. сюда не пройдешь с этой бутылкой никак. А ты так резко бороду отрастил? Да, не-не-не, ну да-да-да. Но на самом деле я такой, блядь, ну я не могу. Для меня это уже какой-то челлендж, знаешь, Мгм. какой-то квест просто. У меня же какой-то азарт появился, то, что я, блядь, должен. Просто У нас купил бы, вторую. да, у нас бы нахуй реально посадили. Ты что, дебил нахуй, ты сейчас никуда не полетишь, выбрасывай, либо, ну, типа, проходи, выбрасывай, либо иди нахуй с этой бутылкой. Короче, я такой, ребят, пойдемте со мной, типа, сходите, короче, может, попросим, чтобы Мгм. багаж далеко не увезли, и туда я, короче, засуну бутылку. На что ребята мне сказали, ну, это твоя бутылка. Блять, я такой, вы что, охуели, что ли? Как вы можете мне такое сказать? Ну, на то они сессионные участники, блядь. Короче, вот. Родион бы так не сделал. Мы бы боролись за эту бутылку до конца. Самые жуткие истории предательства. Ну, типа шутки все, конечно, это не прям в таком контексте было. Он такой, ну ладно, хорошо, я пойду сам. Я подхожу, блядь, и просто начинаю языком жестов, блядь, объяснять, что мне нужен, блядь, мой багаж. Мгм. И в какой-то момент я просто, блядь, забываю, что мой багаж это, блядь, какой-то чемодан с мерчом огромный, который заклеен вот так вот скотчем, потому Мгм. что он порвался, видимо, где-то в дороге. И мы его залепили настолько, чтобы, ну, как бы, чтобы он не раскрылся, а туда мерч не высыпался. Как бы рисковать мерчом, блядь, либо бутылку поразить, ну, извините, тут уже, блядь, Ну да, как бы ставки вопрос, слишком высоки. да, тут уже вопросик серьезный. Дружба, конечно, дружбой, Да, да, но да, да, мерч. да. Он такой понимает то, что он говорит, хорошо, мы привезем ваш багаж, ожидайте 20 минут. То есть, М. понимаешь, они послали человека, то есть уже, видимо, загрузили Да, чемодан в да. самолет или хуй знает, как это все Ну ты происходило. создал им кучу геморроя. Да, и то есть я, я просто в процессе уже понял, что это не вариант было просить этот чемодан. Я вижу уже, чувак идет через минут 15 с этим чемоданом, и я такой, «Блядь, какой же я лох. И такой понимаю то, что, ну, может, есть у меня еще какая-то попытка. Мгм. Говорю, блядь, мне нужен другой чемодан, блядь. Вот это наглость. Ну да, это, блядь, было нагло, но он такой, ну ладно, типа, без проблем. А такой понимаешь, что у меня там тоже какая-то хуйня, блядь, с багажом, и Мгм. просто я возвращаюсь обратно, сука, говорю, Диман, пойдем вместе со мной, попросим, чтобы привезли твой Да, да. багаж, потому что, ну, типа, они как бы вроде не против даже. Такой, ну ладно, пойдем. Мы приходим, и он просит привезти свой багаж, и представляешь, привозят не то, что мы просили, а привозят чехол, где у него лежат, блядь, тарелки. Мгм. Ну, типа, опять же, тоже это риск, засовывать бутылку, блядь, к железу. Да. Но риск Но оправданный. просить, блядь, третий раз, нахуй, это уже полный, блядь, ну, кринж. И получается то, что все-таки мы засунули туда бутылку, и в конце китайского тура мы открыли, я тебе, может, скину фотку, потом ставишь здесь в подкасте, мы открыли эту бутылку, сфоткались, все довольны, и такие попробовали, ебать, как что за хуйня? Мы ее, блядь, с собой, блядь, она такой путь, блядь, проделала, мы с собой возили весь Вы Китай, провозили чайну в чайну. да, мы, короче, вот провозили ее через весь Китай. М, Короче, не оправдала на самом деле впечатлений. Маркетинг. Да, но все равно это была классная такая, знаешь, локальная история. А в целом в Китае как принимали? Да охуенно принимали. И знаешь, я знаю разные группы, которые катались в Китае, и Мгм. там не было таких сборов. А Мгм. потом, как выяснилось, у них же типа свои соцсети, там нет ни гугла, ничего. Да, вот Когда я об мы, этом хотел сказать. Они да, вообще вас знают. Я охуел, блядь, у них там вот этот Вейбо, или как называется, своя социальная сеть, Да. у них там свое сообщество Шакран, то есть там какой-то у них ебучий стриминг, там охуеть сколько Офигеть. просмотров и так далее. Они постоянно делятся там новыми впечатлениями, выкладывают какие-то, ну, типа, новости, видят, туда ее перекидывают.
И прям вообще огромный респект. Много кто в Китае знает Шакран. И даже были периоды, когда китайские слушатели, будучи туристами либо в Москве, либо в Питере, приходят на наши концерты, там человек по 15, по 20. Я такой думаю, вы что тут делаете нахуй? Реально в Китае кто слушает? Но оказалось, что слушает, потому что сборы в Китае у Шакран хорошие. Поэтому вот, собственно, азиатский тур не за горами. Ну и Вот. главный вопрос про Китай, конечно. Ты не был на китайской стене? Ой, знаешь, блядь, я много о чем, блядь, жалею, на самом деле. Когда ты в туре, у Мне тебя... кажется, Дима не понял шутки, но ладно. Ответ: ты не был в Китае, ты не знаешь мою бабушку, Блядь, ты не сука, знаешь. Ну, Гувка классика, да, как мог забыть, нахуй, ёбаный рот. жив, цел, орел. Да. Извини А, за кринж, ну. Да не, все в порядке. А по поводу вообще посещения каких-то Мгм. достопримечательностей, либо еще что-то, конечно, всегда хочется везде побывать, и тебе, вот, допустим, на примере с китайской стеной, ребят, давайте заедем. Ты настолько заебался. Ты настолько Уже сил устал, нет, да, блядь, ты какая никаких? нахуй стена, поехали, блядь, дальше, лучше в отеле, короче, покипим, нахуй. Ну вот, и уже приезжаешь в отель, а когда приезжаешь домой, блядь, такой, какого хуя я не съездил на эту Ну, ебучую стену, конечно. блядь, ну пиздец, это такое упущение, но надеюсь, мы наверстаемся с ребятами. Какие группы за последние, может быть, 5-3 года для тебя в металлической сцене стали открытием? Есть ли вообще что-то такое? Ну, давай с Neverlove Ну, начнем. это Это естественно. классик, это база, Да, это база. зафиксируем, Neverlove база, потом... Слушай, на самом деле очень тяжело с этим. Мгм. Вообще почти ничего не слушаю. Вот только сейчас начал открывать Spotify последнее время и слушать там музыку, какие-то новые подборки. Что-то нравится, что-то себе добавляю. Но так, знаешь, по трекам, не прям по альбомам. Не могу сказать, что прям определенно за кем-то Мгм. слежу. Просто нравится песня, добавил, потом тебе хуяк, она когда-нибудь Вопрос: еще ты заиграла. разделяешь массовую такую, ну, не истерию, но, скажем так, большой успех сейчас, который приобрели Bad Omens и Sleep Token? Что-то в этом тебя цепляет? Серега прямо у нас фанат Слиптокена. В каждом, блядь, интервью, Воршип. каждом стриме постоянно он упоминает эту группу. Уже настолько он заебал упоминать эту Что группу, она уже что она стала меня уже плохой, да? заебала, да, что Да. она для меня плохой стала. Не, на самом деле Ладно, очень... Серега шарит, потому что я тоже Не, сильно люблю. эта группа крутая, конечно, вообще бесспорно. Что там еще ты спросила? Bad Omens. Бэдоманс. Слушай, я помню тот период, когда их только Шумерин подписали, Да. и они просто, там были такие истории, что они просто все отдали ради того, чтобы как-то иметь вот эти контакты с Шумерин, как-то расти. В целом, типа, ребята полностью отдались музыке, Мгм. вот какая-то легенда вот в этот момент именно ходила. Я не знаю, как на самом деле происходило, потому что за этой группой я никогда не следил. Мгм. Я слушал пару песен буквально, и из нового творчества что-то новое, ну, типа, какое-то, что-то слушал, и из старого. Но что прям помнить, нихуя, не могу сказать такого. Ну, в тебя как-то не попала Да. нормальная Я тема. такое просто не слушаю. Вот. Ты более прогрессивный, да? Не, заебало тоже, Уже тоже блядь, заебало? попсу послушать вообще кайф, нахуй, блядь, реально. Я сейчас... Ну вот Neverlove как раз самое то. Да. Я видел, что ты вот меняешь сейчас аватарки, и у тебя, ну я так подмечаю, потому что очень крутая одежда. Как будто бы ты любишь дорогую одежду, или это какой-то... Слушай, это какое-то раньше у меня было временное помешательство на всем это дерьме, Мгм. на всех этих брендах. Все, что сейчас осталось, это лишь остатки роскоши Мгм. какой-то. Потому что, опять же, на протяжении вот этого периода времени, так скажем, бездействия, Да. моя жизнь очень сильно поменялась, очень сильно я все переосмыслил, и после вот этой хуйни, которая со мной произошла в Мгм. Индонезии, опять же, тоже много всяких инсайдов пришло. В целом, когда есть возможность, почему нет? Это, ну, классно. Можно и дешево охуенно одеваться. Реально. Можно охуенно одеваться и недорого. Ну и, естественно, самый главный вопрос, как к жителю Краснодарского края: арбуз или дыня? Это, блядь, Тимати, нахуй, ебучий, блядь. Нет, в первый раз... Знаешь, когда я увидел этот вопрос? Я его видел в Кудже. Это же они спорили, Каргинов и... не помню, блин, извините, забыл, как зовут N+1 редактора. Короче, ну, Тимати оттуда это взял. Да? Да, это не... Ну, Кстати, а что почему ты свое, про блядь? это знаешь? Потому что я, блядь, смотрю каждый сезон «Холостяка», нахуй. В чем речь, блядь? С Тимати офигенный сезон, я его тоже Вообще смотрел. самый душный. Да, мне Самый понравился. душный, А с блядь, Кридом что сезон. лучше, по-твоему? Ну, Крит он такой, знаешь, типа, блядь.
Крид крутой, пиздец, я Крида люблю, нахуй, на самом деле. Крид офигенный. Да, а вот Тимати, ну что-то как-то он мне не резонирует с Тимати. Не, вот эти старые хиты вообще топ, нахуй, там, в клубе, нахуй, ну ты понял, это все эти его бенгеры. А Слушай, есть маленькая инфа, сейчас, что... наверное, люди все охуели, это где-то в Да, конце где-то будет, да, наверное, ну ебать, да. чё нахуй, Да Крид, ладно. Тимати, алло, блядь, ребята, мы сейчас что, блядь, смотрели? Слушай, есть у меня ощущение, что Тимати на самом деле офигенно умный и очень крутой чел, но просто он себя в медиа, ну как сказать, он выставляет не те качества, которые у него есть, которые крутые. Мое мнение, может быть, оно сейчас прозвучит сейчас супер странно, но понятно, что его музыка как бы общественно принято полное говно, даже в контексте рэпа, но он же реально первый чел, который сделал деньги на рэпе в России. Ну да, он сделал рэп мемасный, можно так сказать. Да. Вот. А там, где мемы, там и деньги. Да, вот, пожалуйста, Ярослав красавчик. Сколько Да, сегодня еще раз будет? Ярослав, пример. Ну, как бы Дрейк постоянно это делает и делал всегда, если кто-то не понимал. Мгм. Но если есть в твоем творчестве миметичность, твое творчество будет успешным. Big facts. По поводу Тимати, ничего не могу сказать по поводу какой-то, вообще сейчас можно сказать Ну бизнесмен да, больше, чем да. музыкант. Вот, как музыкант, есть у него классные песни, действительно. Вот эта банда, вот это плачет небес. Боже мой, это что Там такое такие вообще? слезы были нарисованы, я тоже Да, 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 да. Я прям сейчас, у меня флешбэк, я вижу его Плачет лицо, да, да, небеса. да. Не, круто, круто, круто. И Есть главный классные вопрос, где песни. Доминик Джокер до сих пор остался, да? Ам, Ставим это без комментариев. Сам ага, найдется где-нибудь. ага. Слушай, ну и последний вопрос, ладно. Так в итоге, что, дыня, арбуз, что больше любишь? Да, арбуз, конечно. Арбуз, конечно. А Арбуз. я не ем арбуз. Я не могу косточки. Есть арбуз без костей, Но брат. я слишком бедный для этого, наверное. Блядь, охуенно. Наверное. Есть и дыня без костей, здесь дыня с костями, уж приходится, типа, Ну да, да. Ну там вычерпывать. такое, там условные косточки. Ну, хорошо. Может быть, как-нибудь съедим с тобой арбуз без костей. Блин, ужас. Мне пришла шутка, что это можно выложить. Ну, или это с Эриком Рикой можешь съездить. Ну или да. с Эриком. Он там спец Кстати, по арбузам. он вообще как? А я не знаю, я его последний раз вообще видел очень давно. Я тоже. И не сказать, что мы с ним прям как-то плотно общались. Ну, мы знакомы как бы так и встречались пару раз, просто здоровались, но так, чтобы какой-то диалог заводить, как-то не доходило до этого. Ну ладно, Эрик, надеюсь, у тебя все хорошо, и ты сейчас найдешь себе силы как-то снова вести активное творчество, потому что я за ним честно следил. Не, То у есть, него и подкасты да, классные. да, во и... времена, когда он рассказывал про группы, там типа адептов или чего-то Мгм. такого, я это смотрел и прям такой думал, как это Не, круто. клево, творчество топ. Какой ты видишь группу Шакран через 10 лет? Это такой забавный даже вопрос. Ну, я надеюсь, что мы еще сильнее не оскуфеем уже. Это первое. А второе, то, что все-таки нужно поставить кое-какие галочки в плане туров, в плане получения какого-то более масштабного признания. Ам, Опять же, это туры в Америку. Ам, Что Серега наконец-то научится петь. Мгм. Ну да, уже пора бы как бы. Ладно, Серега, это шутки все. Не Да на не самом деле, научится. да, Шутка. на самом деле я вижу нас через 10 лет такими же дружными, веселыми ребятами, делающими свое любимое дело. Каким будет творчество через 10 лет, я не знаю, что будет через месяц, через Ну два, да, у нас порог опять же, да. планирования очень короткий. Да, и поэтому мне самому очень интересно, как это все будет, поэтому поживем увидим. Наверно, как-то так. Спасибо, Дим, было очень приятно. Тебе спасибо. Крутой разговор. Надеюсь, вам понравилось, ребят. Ставим пальцы вверх, Классно, подписываемся классно, и всякое классно. такое. Всем пока. Yeah.